사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 십자가의 피로 구속해 주시고 소망 가운데 살게 하심을 Мы 감사합니다. достойны были наказания в аду, Господь, но Ты искупил нас, освободил нас благодаря пролитой крови и даешь нам теперь жить, уповая на Царство Небесное. 천국의 소망에 합당하게 살아가도록 날마다 저희의 생각을 일깨워 주시옵소서. Господь, веди нас, Господь, чтобы мы всегда жили, пробудившись, думая о том, чтобы жили достойно жизни. 오직 하나님 말씀에 순종함으로써 하나님의 기쁨과 영광을 드러내게 하여 И дай нам 주시옵소서. всегда быть послушанием Слову Твоему Божьему, тем самым могли славить Тебя и радовать Тебя. 특별히 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 깨어서 살아가도록 И особенно, 도와주시옵소서. Господь, не дай нам забыть о Твоем обещании прийти снова, чтобы жили всегда пробудившись. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 И благодарим, 감사합니다. что в этот воскресный день собрал нас всех вместе. 오늘도 말씀과 교제 속에서 주님의 은혜를 풍성하게 누릴 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы через Слово, через общение мы вдоволь могли насладиться Господом. 함께하지 못한 형제 자매들 더욱더 주님의 교회를 생각하게 도와주시옵소서. И помоги братьям, которые сегодня не могут быть с нами вместе, сделать так, чтобы они еще больше думали о Церкви Твоей Божией. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также пребывай церквями, расположенными в разных местах, наполняя их также Словом Твоим Божиим. 오늘 이 시간 온전히 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 Полностью 기도드립니다. доверяем, Господь, весь сегодняшний день в Твои руки, Дух Святой, и во имя Иисуса Христа, воскресшего и искупившего нас, возносим эту молитву. Аминь. 예, 오늘은 시편 86편을 찾겠습니다. Давайте откроем Псалом 86, страница 609. 시편 86편입니다. 86-й Псалом. 짧으니까 한 목소리로 천천히 다 같이 Это 읽어보겠습니다. короткий псалом, поэтому вместе будем медленно читать. Сынов Кореева, псалом, песнь. Основание его на горах святых. Господь любит врата Сиона более всех селений Иакова. Славно возвещается о тебе, град Божий. Упомяну знающим меня о Рааве и Вавилоне. Вот филистимляне и Тирси, и Эфиопию скажут, такой-то родился там. О Сионе же будут говорить, такой-то и такой-то муж родился в нем, и сам Всевышний укрепил его. Господь переписи народов напишет, такой-то родился там, и поющие, и играющие, все источники мои в тебе. 이 시편은 시온의 영광스러운 미래에 대해서 말하고 있습니다. Данный псалом говорит на самом деле о славном будущем Сиона. 시온을 중심으로 만민이 하나님의 백성이 될 것을 애언하고 있어요. То есть идет пророчество, что на основе Сиона, да, все народы станут Божьим народом. 시온이 선포하는 하나님입니다. То есть речь идет о Боге 그리고 под Сионом. 시온에서 흘러내리는 그 구원의 샘물이 모든 사람들에게 넘쳐서 거듭나게 할 것을 얘기하고 있는 И 거예요. говорится об источнике, да, вот этого спасения, который исходит из Сиона, да, и это вот источник будет изобиловать или преизобиловать на всех народах. 구약 시대의 이스라엘 사람들에게는 하나님은 그들만의 하나님이었어요. В ветхозаветное время Бог был только Богом их, да, то есть был Богом израильтян. 그런데 이 시편을 읽어보면은 Но читая данный псалом, 이스라엘의 하나님일 뿐만 아니라 열방, 만민들의 하나님이라는 것을 밝히고 있잖아요. то есть здесь обнаружим, да, что Бог является не только Богом Израиля, но Богом для всех народов. 지금은 이스라엘 가운데 역사하시지만 Да, сейчас Бог действует в Израиле. 3000년 Да. 전 얘기입니다. Речь идет сейчас о том, что было 3000 лет назад. 훗날 이방인 가운데서도 역사하실 것을 미리 말씀하고 있어요. Но в данном псалме заранее говорится о том, что Бог будет действовать также среди и других народов языческих. 자, 이방인의 구원은 교회에 맡겨졌습니다. То есть о спасении для язычников это поручено церкви. 그래서 3000년 전에
신약, 즉 교회 시대가 올 것을 미리 말하고 있어요. То есть получается, что 3000 лет назад заранее говорится о том, что наступит время церкви. 하나님의 본질적인 계획과 뜻이 뭘까요? А в чем заключается именно существенная цель и воля Божья? 예수 그리스도의 십자가 희생으로 말미암아서 교회가 생깁니다. Что возникнет когда-то церковь благодаря жертве Иисуса Христа на 그리고 кресте. 이 교회를 통해서 만민이 구원받을 것을 하나님이 계획하고 То 있었어요. есть у Бога был план, да, что через эту церковь многие народы получат спасение. 그래서 이 시편의 애언은 지금도 그리스도의 구속 사역을 통해서 그리고 교회를 통해서 지금도 날마다 이루어지고 То 있습니다. есть мы видим, да, что, как написано в этом псалме, что и сейчас вот происходит действие Божие, да, дело спасения через веру в Иисуса Христа. 성경은 하나님과 인간에 대해서 말하고 있습니다. То есть Библия, она говорит о человеке, 인간이 누구인가 올바로 알 필요가 있어요. поэтому нам стоит всем хорошо знать, что из себя представляет человек. 사람이 누구인가 올바로 알아야 어떻게 살 것인가 결정합니다. Потому что нужно знать, да, кто такой человек, чтобы решить, как же нужно жить дальше. 성경은 처음부터 사람은 하나님의 형상으로 지음을 받았다 이렇게 선포합니다. То есть с самого начала Библия провозглашает, что человек создан по образу Божьему. 하나님의 형상으로 우리는 지음을 받았습니다. То есть мы созданы по образу Божьему. 그 중요한 특징이 사람은 죽지 않는 영혼을 가지고 있다는 И 사실이에요. есть важная особенность то, что у человека есть бессмертная душа. 하나님은 보이지 않습니다. Бог невидим. 성경에서 하나님은 영이라고 말씀하셨어요. И в Библии говорится, что Бог есть дух. 영은 살과 뼈가 없다고 И 말씀하셨지요. сказано, что у духа нет плоти и костей. 영이신 하나님이 사람을 창조했습니다. 하나님 형상대로. То есть Бог, будучи духом, Он создал человека по образу Божьему. 우리의 몸이 아니고 사람의 영혼은 하나님의 형상대로 지음을 입은 거예요. Не о подобии плоти, да, а что именно дух, мы созданы по подобию Духа Божьего. 사람이 육체를 떠난다고 하더라도, 즉 죽음이 온다고 하더라도 Даже если придет человеку смерть, то есть дух отойдет, душа отойдет от плоти, 그 사람은 죽지 않고 영원히 존재합니다. но душа будет бессмертной, да, она будет существовать вечно. 사람이 죽는다 그 말은 몸이 죽었다는 얘기를 하는 거예요. Когда мы говорим о смерти человека, имеем в виду о смерти плоти человека, тела его. 하나님 형상대로 지음을 받았기 때문에 우리의 영혼은 죽음이 없습니다. 영원히 존재하는 거예요. Мы созданы по образу Божьему, да, в нашей душе нет смерти, да, душа будет существовать вечно. 육체를 떠나도 나는 영원히 존재한다는 사실 중요합니다. Даже если душа отойдет от меня, да, очень важный факт, что я буду существовать вечно. 사람들은 단순하게 하나님이 사람을 창조했느냐 창조하지 않았느냐만을 따지고 있어요. Вот люди только спорят о том, да, вообще Бог сотворил человека или не сотворил человека. 자, 성경은 천지가 없어진다고 하더라도 영혼을 소유한 사람은 영원히 존재한다고 말합니다. Но Библия говорит о том, даже небо и земля придут, то есть исчезнут, да, но душа человека или человек будет существовать вечно. 그러면 천지가 더 중요할까요? 사람이 더 중요할까요? А тогда что же важнее? Небо и земля важнее, либо сам человек важен? 예수님은 분명하게 말씀하셨습니다. А ведь Иисус четко и ясно сказал, 한 영혼이 천하보다 귀하다 что 그랬어요. одна душа, она драгоценнее, да, неба и земли. 영혼의 그 값어치, 귀중한 값어치를 우리는 다 이해하지 못하지만 Вот нам непонятно до конца, да, вот эта ценность нашей души и духа. 예수님은 이 지구보다도 한 사람의 영혼이 훨씬 더 중요하다고 밝히고 Но 있습니다. Господь Иисус показывает нам, что душа одного человека, она важнее всей вселенной, неба и земли. 그러니까 태양이 존재하는 목적보다 한 사람이 존재하는 목적이 훨씬 크죠. И поэтому, чем цель существования Луны, там, Солнца, да, намного важнее вот эта цель существования человека. 특별히 성경에 계시된 하나님은 한 사람 한 사람 영혼에 깊은 관심을 가지고 있습니다. И поэтому Бог, да, явленный в Библии, проявляет особый интерес в душе каждого человека. 그래서 우리는 많은 사람들이 하나님의 형상, 즉 영혼을 가졌다는 사실을
가볍게 여길 수가 없습니다. Поэтому мы не можем легкомысленно относиться к тому факту, что мы созданы по образу Божьему. То есть наша душа создана по образу души Божией. духа. 사람에게는 육체가 있습니다. Да, у человека есть плоть, тело. 육체도 중요하지요. Тело тоже важно, 그런데 더 중요한 게 있어요. но есть более важное. 하나님 형상대로 지음을 받은 영혼입니다. Эта душа создана по образу Божьему. 우리의 육체는 기껏해야 100년이에요. То есть наша плоть, она как создана? Сам максимум где-то 100 лет проживет. 그런데 우리의 영혼은 Но что касается души нашей, 영원하다고 했습니다. сказано, что она вечна. 영혼의 중요성은 이루 말로 다 할 수가 없는 Поэтому 거예요. просто словами невозможно выразить всю важность, ценность нашей души. 우리의 인생이 70이요, 강건하면 80인데 если- 신속히 지나간다고 했습니다. Не лет наших 70, при большей крепости 80, и они летят, быстро летят, да? 모세가 말합니다. И Моисей говорил, 그 짧은 인생의 자랑이 뭐죠? чем может человек похвалиться в этой короткой жизни? 인생은 수고와 슬픔으로 가득하다 이렇게 얘기하고 То есть он 있습니다. говорит о том, что наша жизнь на самом деле полна всякой трудностей, труда и болезней. 우리가 사는 인생, печали. 금생은 매우 짧아요. Вот эта нынешняя жизнь, да, где мы живем, да, она очень короткая. 그런데 죽음을 건너가면 영원합니다. Но когда 내 человек 세는 영원합니다. перейдет через порог смерти, да, перед ним открывается вечная другая жизнь. 이 세상에 태어난 모든 사람이 알아야 될 진리가 Вот 있는데 есть истина, которую должны знать все люди, рожденные на этой земле. 창세기 1장 1절이에요. Это первая глава Бытия, первый стих. 창세기 1장 1절을 모르면 사실 엄청난 지식을 가지고 있어도 박사학위를 가지고 있어도 아무것도 모르는 사람이에요. Если человек не знает вот эту истину, которая кроется в первой главе, первом стихе, на самом деле, имея даже какое-то профессорское звание или знание, он ничего не знает. 가장 중요한 것을 모르기 때문입니다. Почему? Потому что он не знает о самом важном. 자, 어떻게 기록되어 И 있습니까? как там написано? 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Что вначале сотворил Бог небо и землю. 자, 여러분의 동의를 구하는 게 Мы 아니에요. видим, что здесь Бог не требует нашего согласия. 여러분들이 동의하거나 믿거나 아니 믿거나 그건 중요하지 않아요. То есть для Бога не важно, согласны мы или там веруете в это или нет. 하나님은 성경을 시작하면서 선포하고 있는 То есть 거예요. Бог в самом начале просто провозглашает. 창세기 1장 1절이 사실이라면 А если действительно для вас является истинной правдой, то, что написано в Бытие 1 главе 1 стихе, 우리의 모든 인생은 그 구절을 따라서 살 수밖에 없어요. тогда вся наша жизнь будет вертеться вокруг вот этого первого стиха. Мы 그 должны 한 так жить. 절을 받아들이지 않기 때문에 От того, что люди не хотят принять вот этот первый стих, 사람들이 자기 소견에 옳은 대로 살아가는 а люди 거예요. будут жить, как посчитают, как им кажется справедливым. 불행하게도 교회에 다니는 사람 Но, 중에서도 к несчастью, даже те люди, которые ходят в церковь, 창세기 1장 1절을 받아들이지 않는 사람도 많아요. вот, немало среди них тех людей, которые не принимают вот эту первую главу, первый стих Бытия. 또 한 가지 우리가 알아야 될 진리가 있습니다. А вот еще есть одна истина, которую мы должны знать. 자, 전도서 12장 7절입니다. Давайте откроем Екклесиаст 전도서 12장 12:7. 7절입니다. Книга Екклесиаста, 12 глава, 7 стих. Страница 674. 예, 찾으셨으면 천천히 같이 Давайте, 읽어보겠습니다. если нашли, вместе медленно прочитаем. «И возвратится прах в землю, чем он и был, а дух возвратился к Богу, который дал его». 자, 흙은 여전히 땅으로 돌아간다 그랬죠. Если прах наш возвращается в землю, 여기 흙이 뭘 얘기하는 거예요? здесь под прахом что имеется в виду? 사람의 몸은 흙으로 Мы 창조하셨습니다. знаем, что наша плоть сотворена из праха земного, 사람이 죽으면 이 몸은 흙으로 돌아가는 것이죠. поэтому, когда человек умирает, вот эта плоть превращается в прах. 그런데 신은, 영혼은 А вот дух 어디로 갑니까? человека куда идет? 땅 속으로 가는 것이 아니고 Она не возвращается в землю, 그 주신 하나님께로 돌아간다 а 그랬어요. возвращается к Богу, поскольку Бог дал этот дух. 사람이 죽으면 몸은 땅에 묻히지만 영혼은 하나님께로 돌아가는 거예요. 하나님을 만나는 거예요. То есть, когда человек умирает, прах возвращается в землю, а дух возвращается к Богу для встречи с Ним. 성경은 말합니다. И Библия говорит, 내 하나님 만나기를 예비하라. готовься к
к сретению, то есть к встрече с Богом. 하나님 만나기를 준비하라. 살아있는 날 동안에 그 말이잖아요. Имейте в виду, пока ты жив, в эти дни готовься к встрече с Богом. 여러분 하나님 만날 준비 되셨습니까? Я хотел бы спросить вас, вы готовы к встрече с Богом? 그냥 아무 생각 없이 하루하루 살아가십니까? Либо бездумно так проживаем ежедневно? 죽음 건너편의 영원한 세상 속에서 어떻게 되시려고 생각하셔요? Как вы думаете, что будет с вами, да, вот после смерти, вот в вечном мире? 인간은 영원한 존재이기 때문에 Ну, поскольку человек представляет собой вечное существо, 영원한 세상으로 갈 수밖에 없는데 ему ничего не остается, как идти в вечность. Да? 우리가 잘 아는 대로 영원한 세상은 천국과 지옥이라고 성경은 말하고 Ну, как мы 있습니다. знаем, Библия четко говорит о том, что вечный мир разделяется на Царство Небесное и на ад. 그래서 지옥에 가지 않아야 되고 Поэтому нельзя идти в ад. 지옥에서 사람을 건지는 것이 가장 중요한 일입니다. И самым важным делом является спасать людей, чтобы они не шли в этот ад. 세상에 선행을 하는 사람들이 많지만 Много людей в этом мире, совершающих добрые дела. 다 값어치가 있죠. Все это имеет ценность, 그 중에서 конечно. 가장 큰 선행이 Но 뭘까요? как вы думаете, все равно среди всех благ, что является самым ценным благом? 지옥에 들어가는 그 영혼을 건져내는 거예요. Это когда спасаются людские души, чтобы они не шли в ад. 그 사람의 영원한 인생이 달라지는 거잖아요. И поэтому это будет зависеть, будет ли вечность у него где. 세상에서 영혼을 건진다는 사람은 많습니다. В этом мире, в общем-то, много людей, которые считают себя, что они тоже являются спасителями людских душ. 그런데 실제로 영혼을 건지는 사람은 매우 Но, 적습니다. к сожалению, очень мало тех людей, которые на деле спасают людские души. 우리는 Что касается нас, 실제로 영혼을 건져야 되고 мы должны тоже на деле спасать людские души. 거기서 그치지 않고 그 사람이 하나님의 말씀을 따라서 사는 것을 반드시 보아야만 되는 И 거예요. нельзя на этом только остановиться, мы должны непременно стать очевидцами того, как эти люди живут дальше по Слову Божьему. 실제로 하나님의 말씀을 따라서 살지 않는다면 А если человек на деле не живет по Слову Божьему, 이 사람이 과연 지옥에서 건져진 영혼이겠느냐 그 말이에요. можем ли думать, да, что это у человека душа спасена от ада? 그렇지 않습니다. Вряд ли, да? Нет, 우리는 конечно. 성경을 읽을 수 있고 교회에 다닐 수 있어요. Вот мы можем читать Библию, ходить в церковь 기도도 할 수 있어요. и молимся. 그런데 정말로 내가 내 일상생활이 하나님의 말씀을 따라서 사느냐 하는 문제는 어때요? Но вот как насчет этого вопроса? Действительно ли я живу в этой жизни, следуя Слову Божьему? 그렇지 않다면 Если нет этого, 그 사람이 지옥에서 건져진 영혼이라는 걸 우리가 무엇으로 증명할 수 вот чем мы можем 있겠습니까? тогда доказать, что его душа спасена от ада? 쉬운 일이 То 아닙니다. есть это нелегкое дело. 그래서 좁은 문으로 들어가기를 힘쓰라 То есть 그랬거든요. подвязайтесь идти сквозь тесные врата, сказано. 많은 사람들이 쉽고 편한 길을 가버려요. Потому что многие люди идут действительно легким, пространным, удобным 기록된 하나님의 путем. 말씀을 따라서 걸어가지 않기 때문에 문제가 되는 Проблема 거예요. в том, что они не идут по написанному Слову Божьему. 하나님을 믿지 않아서 문제가 되는 것이 아니고 То есть проблема не в том, что люди не веруют в Бога. 여러분 지옥에 가면은 하나님 믿는 사람 엄청나게 많을 거예요. Вы знаете, если, то есть в аду, да, будет много людей, которые считали себя верующим в Бога, 사람들이 а 착각합니다. люди заблуждаются. 문제는 Проблема 하나님을 믿지 않아서가 아니고 не в том, что люди не веруют в Бога. 참으로 믿는다면 Вот если бы действительно веровали, 그 하나님의 말씀대로 살았어야지요. тогда они должны жить по этому Слову Божьему. 하나님을 믿는데 자기 생각대로 살았기 때문에 문제가 되는 거예요. Проблема становится, когда вот человек веровал в Бога, но жил все равно так, как он считал нужным 그 сам. 앞뒤가 안 맞는 То есть 말이거든요. идет несоответствие, да? 하나님을 믿는다면 당연히 하나님 말씀을 따라 사는 것이 정상이에요. Нормально, когда человек верует в Бога, естественно, тогда он должен жить по 그런데 Слову. 하나님을 믿는데 자기 판단과 자기 생각대로 산다? Но вот он верует в Бога, но все равно живет, как он считает нужным, как он думает. 그게 불신입니다. 불신. На самом деле это ведь неверие. 아무리 하나님을 믿는다고 주장해도 그건 불신에 Как 불과해요. бы не наставил, что верит в Бога, это относится только к неверию. 그래서 우리는 살면서 사람들의 영혼에 관심을 가져야 되고 Поэтому, живя в этом мире, мы должны интересоваться душой другого человека. 교회는 영혼을 건지기 위해서 존재하는 А 거예요. ведь церковь существует для того, чтобы она спасала людские души. 영혼이 건져진 사람이 실제로 하나님의 말씀을 따라서 사는 것을
반드시 볼 때까지 우리는 안심할 수가 Поэтому 없습니다. мы не можем успокоиться до тех пор, пока этот человек получил спасение, потом жил по Слову Божьему. 자, 우리가 읽었던 이 짧은 시편 속에는 Вот в этом коротком псалме, который мы прочитали, 거기서 낫다라는 표현이 자주 나와요. вот здесь есть очень много, часто есть выражений есть. 4절에도 거기서 낫다라고 돼 있고 Вот, допустим, в 4 стихе, значит, про меня тут говорится о том. 5절에도 거기서 낫다고 돼 있고 То есть говорится о том, что где-то родился. В 5 стихе тоже говорится родился. 6절에도 이 사람이 거기서 낫다 이렇게 돼 И в 있잖아요. 6 стихе написано, что такой-то родился там. 이건 궁극적으로 하나님께로부터 낫다 그 В 말이에요. конечном итоге ведь речь идет о том, что человек родился от Бога. 신약적으로 표현하면 Если взять новозаветное выражение, 거듭났다는 말입니다. речь идет о том, что родился свыше. 그래서 그 사람들을 하나님께서 등록하신다 이렇게 돼 있잖아요. Еще написано, что Бог переписи, да, вот, определил этих людей, записал переписи. 그래서 거듭난 사람은 그 이름이 하늘에 기록이 되어 있다. 성경은 이렇게 말합니다. И Библия говорит о том, что имя рожденного свыше человека написано на небесах. 그렇게 위로부터 태어난 자, 거듭난 자는 어떠한 특징을 가지고 있는가까지 말하고 И 있습니다. далее говорится о том, вот человек, родившийся свыше, то есть от Бога, какие имеет особенности. 마지막 절에 보면은 В последнем стихе 7, 노래하는 자라고 돼 있고 춤추는 자라고 돼 вот на 있잖아요. русском написано и поющие, и играющие, то есть 거듭난 танцующие. 사람은 진심으로 기뻐할 수 있어요. 자신의 믿음에 То есть на 대해서. самом деле, что касается веры, да, если человек рожденный свыше, он может действительно радоваться. 그리고 마지막 절에 있는 И 것처럼 как написано последнее, 나의 모든 근원이 내게 있다. все источники мои в тебе написано. 나의 모든 근원이 자, 하나님 안에 있다. 이렇게 정확하게 밝힐 수 있습니다. То есть четко спасенный человек может сказать, что все источники в Господе находятся 자, 그래서 мои. 여기 이제 1절에 봐보면은요. Давайте вернемся к 1 стиху. 그 기초가 성산에 있으며 그랬죠. Написано основание его на горах святых. 자, 여기 아스노바니에가 뭐예요? Что означает основание тут? 성산, 즉 시온은 산을 가리키는 거거든요. То есть на горах святых, здесь имеется в виду гора Сион. 예루살렘 성 안에 있는 산입니다. То есть горы святые – это вот горы, которые находятся внутри Иерусалима. 여기가 구약에서는 모리아 산이라고 되어 있습니다. Вот в Ветхом Завете написано, что это гора Мария. 아브라함이 이삭을 하나님께 드렸던 그 장소입니다. Это то место, где Авраам принес в жертву Исаака. 그리고 솔로몬의 성전이 세워졌던 그 장소입니다. И это то место, где был поставлен храм Соломона. 예루살렘 성의 남동쪽에 위치를 하고 있는데 То есть это, значит, в городе Иерусалиме с юга и на севере, где холмистые горы окружают. 예루살렘 그러면 이스라엘을 가리키는 말이에요. Когда говорим о Иерусалиме, здесь подразумевается Израиль. 그 중에 대표적인 것이 예루살렘의 대표가 시온 산이기 때문에 И вот ярким примером, что касается Иерусалима, это гора Сион, да? 시온 산은 그 산 자체를 가리키는 말일 수도 있고 더러는 예루살렘을 시온이라고 이렇게 말하기도 합니다. Гора Сион порой она означает саму гору Сион, либо указывает на Иерусалим. 근데 여기 1절에 보면은 Вот в 1 стихе, во 2 стихе 그 기초가 성산에 있다 그랬잖아요. написано, что основание его на горах святых. 시온산이 거룩하다고 얘기를 하고 그 산에 기초가 있다 То 그랬습니다. есть получается, что гора сама святая Сион, да, и основание его находится там. 그러면 그 기초가 뭘까요? Так, тогда что означает основание? 여기 아스나바니에로 번역이 돼 있는데 Здесь у нас переведено как основание. 시온산의 근본 기초는 뭐예요? 성전입니다. То есть 성전을 что же 가리키는 является 말이에요. основным основанием или базой на горе Сионе, да? Это имеется в виду храм Божий. 왜 시온이 영광스러운가? Вот чем вот славен Сион? 하나님의 성전이 있기 때문에 Потому что там находится храм Божий. 그 성전에 하나님의 임재가 있기 때문에 Потому что в этом храме есть присутствие Бога. 그래서 이 시온이 기초다 이렇게 И 얘기를 한 поэтому 거고 сказано, что основанием является как раз Сион. 그 기초가 신약 시대에는 바로 예수 그리스도라는 것이 드러나잖아요. И основанием, это получается в Новом Завете, есть как раз Господь Иисус. 예수님께서 말씀하십니다. Иисус говорит: 이 성전을 헐라 내가 사흘 만에 일으키리라. разрушьте храм сей, и я в 3 дня воздвигну его. 이는 성전된 자기 육체를 가리키심이라. То есть он указывал на плоть свою, да, говоря о храме. 그러니까 시온산이 거룩한 것은 성전이 있기 때문인데 То есть гора Сион святая благодаря храму.
훗날 예수 그리스도가 성전이 되실 것을 얘기하고 있는 И здесь 거고 говорится о том, что в будущем сам Иисус будет представлять из себя храм. 이것이 1절의 의미입니다. Вот что означает то, что написано во втором стихе. 자, 그래서 이 시온산은 예루살렘 그 안에 있는 그 뭐죠? 산 하나를 말하는 게 아니고 Поэтому горы Сион, и здесь не имеется в виду ни одна гора Сион, 낮은 언덕들을 가리켜서 하는 말이에요. здесь имеется в виду низкие холмистые места. 여기에 성전이 세워졌고 하나님의 임재가 있었던 거예요. Холмистые горы, здесь как раз был поставлен храм и было присутствие Бога. 자, 5절에 보면은 И в 5 стихе 5절에 보면은 하반절에 지존자가 친히 시온을 세우시리라 하리로다 그랬잖아요. 하반절에 5절 저 뒤편에. во 5 стихе, во второй части написано, «И сам Всевышний укрепил его». 자, 바벨탑 사건 이후에 После событий, связанных с Вавилоном, 모든 사람과 민족이 하나님을 떠났습니다. вот все люди, да, и Божий народ даже оставил Бога. 하나님이 아브라함 한 사람을 선택하셨지요. И тогда Бог выбирает одного человека, Авраама, 그리고 이스라엘 민족을 и вот 구별하셨습니다. отделил один израильский народ. 그리고 이스라엘 사람들을 가나안 땅, 약속의 땅에 두신 거예요. И потом израильский народ он поместил в обетованной земле ханаанской. 그리고 예루살렘을 중심으로 삼았던 거죠. И в центре был Иерусалим. 그리고 거기에 시온 산이 있었고 거기에 성전을 세우신 겁니다. И в Иерусалиме была как раз гора Сион, и там на этой горе был поставлен храм 그래서 Божий. 시온을 중심으로 하나님 보좌가 있는 시온을 중심으로 역사를 이루어 가시는데 То есть история движется вокруг Сиона, где есть Божий трон. 자, 내용들이 어렵다면 이렇게 생각하시면 Если для 돼요. вас содержание это сложно, давайте вот упростим. 자, 구원은 어디로부터 나옵니까? То есть спасение откуда исходит? 시온으로부터 나오도록 하나님이 정해 두신 То есть 거예요. Бог определил так, чтобы Сион исходил из Сиона. 그 이스라엘의 구원도 시온으로부터 나옵니다. То есть спасение Израиля тоже исходит от Сиона. 즉 하나님으로부터 나온다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что от самого Бога исходит спасение. 자, 10편 13편 7절 Давайте 한번 откроем 보시죠. 13-й Псалом, 7 стих. Псалом 13, стих 7. Страница 573. Читаем. 읽어보겠습니다. «Кто даст Сиона спасение Израилю? Когда Господь возвратит пленение народа своего, тогда возрадуется Иаков и возвеселится Израиль». 다윗이 감동을 받아서 말합니다. То есть Давид под впечатлением говорит тут. 자, 이스라엘의 구원이 시온에서 나오기를 원하도다 То есть 그랬어요. кто даст Сиона спасение Израилю? 즉 하나님으로부터 이스라엘의 구원은 나오는 겁니다. То есть спасение Израилю исходит от Бога. 그리고 모든 구원 문제는 이스라엘에서 시작이 됐어요. То есть все вопросы, связанные со спасением, они исходят от Израиля. 그 중에서도 예루살렘에서 시작이 됐고 И среди этого можно взять, что начало пошло от Сиона, 사도행전 1장에 얘기한 것처럼 и как написано в Деянии 1 главе, 예루살렘에서 시작해가지고 начало пошло от Иерусалима, 이스라엘, 사마리아, потом до Израиля, Самарии, 온 세계에 다 до 전해진 края 거예요. земли пошла благая 그래서 весть. 구원이 시온으로부터 나온다라는 것은 복음이 예루살렘으로부터 전해진다는 얘기예요. То есть то, что спасение исходит из Сиона, говорится о том, что спасение пойдет от Иерусалима. 그래서 예수 그리스도께서 예루살렘에 오셔서 십자가에 달리신 거예요. Вот поэтому Иисус пришел в Иерусалим и там был распят на кресте. 그 십자가로 말미암아서 구원을 완성하신 И 겁니다. благодаря этому кресту совершилось это спасение. 그러니까 이 시온이 얼마나 귀한 Поэтому 곳이겠습니까? насколько драгоценным, да, местом является этот Сион. 그래서 2절에 이렇게 얘기하고 있잖아요. И поэтому во втором стихе написано так. 야곱의 모든 거처보다 시온의 문들을 사랑하시는도다. 3절인가요? Так. 86편 86-й 2절. псалом. Славно возвещается. 2절. А Господь любит врата Сиона более всех селений Иакова. 시온의 문들을 사랑한다 То 그랬잖아요. есть любит он врата Сиона. 이스라엘 사람들에게 가나안 땅을 약속을 하셔서 그들이 흩어져서 살았는데 Вот Бог обещал израильскому народу ханаанскую землю, народ жил в рассеянии.
그들이 사는 어떤 곳보다도 시온의 문들을 사랑한다 무슨 말이에요? Но более всего, да, что означает, что Господь все равно любит врата Сиона? 시온의 문이라는 것은 예루살렘의 문을 얘기하는 겁니다. Врата Сиона, да, здесь имеется в виду врата Иерусалима. 느헤미야 3장에 보면은 Вспомните Неемию 3 главу. 느헤미야가 포로 생활에서 돌아와 가지고 예루살렘 성벽을 쌓고 10개의 문을 달았다는 내용이 나와 있잖아요. Там говорится о том, что когда Неемия возвратился из Вавилонского плена, да, он восстанавливал вот эти вот ворота Иерусалима, 10 ворот построил. 그 전에도 예루살렘 성을 드나드는 문들이 있었던 거고 Хотя до этого тоже были ворота, да, через которые люди входили и выходили в Иерусалим. 그 문들을 사랑하신다 그랬어요. И Господь 무엇보다도. говорит, что более всех селений других мест Иакова, Израиля, Бог любит врата 왜 Сиона. 그럴까요? Почему так? 예루살렘에 성전이 있었고 Потому что был храм Божий в Иерусалиме. 그 문들을 통해서 성전에 들어와 가지고 구원받는 것을 보고 기뻐하신다 그 말이에요. И то, что Бог, проходит через эти врата, увидит, как через Сион люди получают спасение и возрадуются. 그래서 이스라엘을 통해서 구원의 역사를 펼치시는 То 모습입니다. есть мы видим, как Бог, да, через Израиль распространяет свое спасение. 이렇게 구원받은 사람의 이름을 전부 다 등록을 해 두시는 И вот 거예요. имена вот таким образом спасенных людей, все они находятся в переписи, то есть регистрируются. 예수님이 완성한 그 구원이 전 세계에 퍼져서 우리에게까지 도착한 겁니다. И спасение совершенно когда-то Иисусом, оно дошло через весь мир и до нас. 여러분, 거듭난 사람의 이름은 하늘에 기록한다고 돼 있어요. Вы знаете, да, что имена всех спасенных людей написаны на небесах. 자, 근데 6절에 보면은 Но в 6 стихе у нас 하나님께서 민족들을 등록하신다 이렇게 돼 있잖아요. написано, что Господь переписи народов напишет. То есть Да. народы будут написаны. 민족이 아니고 민족들이에요. То есть не один народ, а народы 누굴 будут. 얘기할까요? То есть о ком идет речь? 이방인들을 얘기하는 И здесь 겁니다. и речь идет о язычниках. 그래서 이방인들조차도 복음을 믿을 수 있도록 하나님이 계획을 가지고 계셨던 То есть, 거예요. получается, у Бога был план, чтобы и язычники также уверовали в благую весть и спаслись. 그래서 복음으로 거듭난 사람은 이름이 기록이 되고 Поэтому имена спасенных людей через слышание благой вести, они записаны. 그 사람이 정말 복 있는 사람이 됩니다. И эти люди действительно становятся благословенными людьми. 그런데 성경을 읽다가 보면은 하늘에 이름이 기록된 사람들이 누구인가 밝히고 Но 있어요. Библию читая, да, мы уже видим ясно, чьи имена все же написаны на небесах. 히브리서 10장 한번 Евреям 찾아보죠. давайте найдем 10 главу. 12장입니다. 히브리서 12 главу 12장. Евреям. Евреям, глава 12, 12장 22절, на 23절. странице 273, стихи 22-23. Читаем. «Но вы приступили к горе Сиону и к ограду Бога Живого, к небесному Иерусалиму и тьмам ангелов, к торжествующему собору и церкви первенцев, написанных на небесах, и к судьи всех Богу, и к духам праведников, достигших совершенства». 자, 여기 보면은 그러나 너희가 이런 것은 최종적으로 거듭난 사람들이 가는 곳은 그 말이에요. То есть, смотрите, здесь написано, но вы приступили, то есть в итоге, куда идут спасенные люди? 시온산과 살아계신 하나님의 도성인 하늘의 예루살렘이다 К 그랬어요. горе Сиона и к ограду Бога Живого, к небесному Иерусалиму. 이 Написано. 땅에 있는 시온산과 예루살렘을 말하는 게 아니죠. То есть здесь, получается, речь идет не о земном Сионе, да, или о земном Иерусалиме, 하늘에 있다 то 그랬어요. есть на небесах они 그래서 находятся. 시온산, 예루살렘 이것은 천국을 얘기하는 겁니다. То есть Сион, небесный Иерусалим, здесь имеется в виду Царство Небесное. 근데 그 천국에는 누가 있어요? И в этом Царстве Небесном кто находится? 천만 천사가 있다 그랬습니다. Тьмы ангелов написано. 하나님을 섬기는 수많은 천사가 그 천국에 있을 것이다. То есть огромное число ангелов, служителей Богу, да, будут находиться в этом Царстве 그 Небесном. 다음에 또 누가 있습니까? Затем, кто еще там будут? 하늘에 기록한 장자들의 총회와 교회가 있다 그랬어요. Написано, что будет торжествующий собор и церкви первенцев, написанных на небесах. 여기 장자들의 총회하고 교회는 같은 말이에요. То есть торжествующий собор и церкви первенцев, здесь имеется в виду одно это церковь. 거듭난 사람은 그 이름이 하늘에 기록되어 있다고 누가복음에 밝히고 И 있는데 от Луки там написано четко, что имена спасенных людей будут написаны на небесах.
하늘에 기록된 장자들의 총회와 교회, 즉 교회가 있다 그 말이에요. 신약 시대에. И торжествующий собор и церкви первенцы это в нынешнее время, то есть новозаветное время, это церковь, что церковь будет на небесах. 한 사람이 거듭날 때에 То есть когда идет рождение свыше одного человека, 주님의 몸된 교회에 참여가 되는 он 거거든요. становится причастником тела Христова, Церкви Божией. 내가 참으로 교회의 지체라면 나는 하늘의 이름이 기록이 돼 있어요. И поэтому, если я считаю себя действительно членом церкви, значит, мое имя написано на небесах. 거듭난 사람입니다. 거듭난 사람. То есть речь идет о рожденных свыше. 천국에서 발견될 거예요. И он обнаружит себя в Царстве 그 Небесном. 다음에 또 누가 있습니까? Затем, кто еще там 거기는 будет? 하나님이 계셔요. Там есть Бог. 자, 그 다음에 Затем, 온전케 된 의인의 영들 также и духи праведников, достигших совершенства. 누굴까요? Кто это? 구약의 성도들이에요. Это ветхозаветного времени 그런데 왜 верующие. 온전케 됐다고 А 얘기할까요? почему еще добавлено, что достигших совершенства? 이 사람들은 짐승의 희생 제사를 통해서 하나님께 받아들여진 사람들이에요. То есть эти люди были приняты Богом благодаря жертвоприношению животных, так ведь? 이건 그림자였던 А 거예요. это все было прообразом. 이 모든 희생 짐승의 실체는 예수 그리스도입니다. И вот реалием, да, реальным образом всех этих животных жертвоприношений, для жертвоприношения был как раз Иисус Христос. 예수께서 십자가에서 피 흘리셔서 구원을 완성하기까지는 То есть до того, как Иисус не пролил свою кровь на кресте и достиг 그들의 совершенства, 구원은 온전하지 않았던 거예요. вот спасение ветхозаветных людей не было 네, совершенным. 예수님을 드린 게 아니고 Потому что жертва была принесена не Иисусом. 이 짐승이 죽은 것처럼 훗날 그리스도께서 오셔서 돌아가실 것을 그림자로 믿었기 때문입니다. Но они верили- 불완전했던 거예요. Было несовершенна была вера, да, они веровали вот этот прообраз, что они приносят жертву животные, и это является прообразом того, что в будущем придет сам Иисус и спасет. 그래서 예수님이 오셔서 죄값을 지불해야 온전케 되는 거거든요. И совершенство достигается, когда сам Иисус должен прийти и принести себя в 그래서 жертву. 구약의 성도들은 예수님의 십자가의 희생이 있을 때 비로소 온전하게 된 И 겁니다. поэтому ветхозаветные верующие, да, только тогда, когда сам Иисус придет и станет жертвой, вот тогда они достигают совершенства. 정리해 보면은요. Давайте определим тут, 신구약 모든 성도가 천국에서 발견이 되는 거예요. то есть все ветхозаветные, новозаветные верующие, да, обнаружат себя в Царстве Небесном. 이 사람들의 이름이 하늘에 기록이 되어 И 있습니다. эти имена будут написаны на небесах. 그럼 하늘에 이름이 등록되지 않은 사람은 어디에가 있어요? А где же будут те люди, у которых имена не написаны на небесах? 에레미야 성경 Книга 17장. Иеремии, 17 глава. Иеремия, глава 17. 에레미야 성경 17장 13절. И 13 стих. Страница 754. 17 глава Иеремии, стих 13. Читаем. «Ты, Господи, надежда Израилева, все, оставляющие Тебя, посрамятся. Отступающие от Меня будут написаны на прахе, потому что оставили Господа, источник воды живой». 자, 여기 보면은 Вот смотрите здесь. 흙에 기록된다 그 말은 하늘에 기록된다는 것하고 반대말이에요. Написаны на прахе. Это совершенно противоположно тому, что написано на небесах. 그들은 하나님을 버렸기 때문에 Они оставили Господа. 이름이 흙에 기록이 된다. И написаны будут их имена тогда на прахе. 영원한 멸망의 형벌을 받는다는 То есть у них 얘기입니다. будет вечное наказание, как вечное наказание в 그래서 аду. 두 종류의 사람만 있어요. И 마지막 поэтому 때에는. в последнее время будут только две категории людей. 이름이 하늘에 기록된 사람이 있고 Есть люди, у которых имена написаны на небесах 흙에 기록된 и 사람이 있어요. написаны на прахе. 살아있는 동안에 И поэтому пока человек 내 жив, 이름이 어디에 기록이 되어 있다는 것을 알도록 하나님이 하셨습니다. Бог сделал так, чтобы человек знал, где его имя будет написано. 죽어봐야 아는 게 아니에요. Это не после смерти он узнает. 죽어봐야 내 영원한 운명을 안다는 것은 흉악한 거짓말입니다. Это просто страшная, ужасная ложь, когда говорят, когда после смерти я узнаю о своей вечности. 오직 거듭난 사람의 이름만 하늘에 기록된다고 성경은 얘기하고 И 있습니다. Библия говорит о том, что только имена рожденных свыше людей
будут написаны на небесах. 유명한 니고데모와의 대화. Вот вспомните известный знаменитый разговор Никодима с Иисусом. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Когда Иисус сказал, что кто не родится свыше, не увидит Царствие Божие. 진실로 진실로 내게 И 이르노니 истинно, истинно говорю тебе, 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 кто не 없느니라. родится свыше, он не войдет в Царство 그 하나님 Божие. 나라에 들어가는 사람에게 영생이라는 선물이 주어지는 거예요. И человек, который войдет в Царство Небесное, ему дается дар в виде вечной жизни. 하늘에 기록되어 있다면 누가 지울 수가 있겠느냐 그 Если 말입니다. написано имя на небесах, кто может удалить это имя? 그런데 예전에 구약시대 이스라엘 사람들이 왜 하나님을 믿는데 그들의 이름은 하늘에 기록되지 않았을까? Но 그들은 чего? 왜 구원받지 못했을까? В ветхозаветное время были верующие в Бога люди, тем не менее их имена не написаны в небесах, то есть почему они не смогли получить спасение? 저는 교회 밖에 있는 사람들의 얘기를 하고 싶은 게 Я не 아닙니다. хочу тут говорить о тех людях, которые вообще вне церкви, на 오늘도 улице. 수많은 사람들이 전 세계적으로 교회당에 모여들었어요. Вот смотрите, на сегодняшний день тоже огромное количество людей собралось в здании церквей. 스스로 하나님을 믿는다고 자처합니다. Они когда 생각합니다. сами считают себя верующими людьми, 그런데 думают так. 실제로 거듭난 사람은 적은 거예요. Но на самом деле намного мало людей, рожденных свыше от 하나님을 Бога. 믿고 지옥에 가는 사람이 엄청나게 많은 것이 현실입니다. Это реальность такова, что огромное количество людей идут в ад, веруя в Бога. 이스라엘은 우리에게 샘플입니다. 이- 실물 교훈이에요. Это Израиль для нас является просто примером, наглядным пособием. Да? 그들을 애굽에서 구원해 주셨잖아요. Ведь Бог же вызволил, освободил их от Израиля, от 그런데 약속하신 Египта. 가나안 땅에 들어가는 사람은 소수였어요. Но слишком мало людей попали в обетованную ханаанскую землю. 하나님을 믿고 대부분 광야에서 죽었던 То 거잖아요. есть они веруют в Бога, тем не менее больше половины погибли в пустыне. 왜 이런 얘기를 성경에 기록해 Почему в Библии нужно 두셨겠습니까? было записать все об этом? 우리 시대도 똑같아요. Потому что и в наше время то же самое происходит. 민족은 다를지 몰라도 Может быть, по национальности мы все 살아가는 разные. 시대가 다를지는 Может быть, и 몰라도 время сейчас, которое эпоха, она разнится. 예나 지금이나 사람은 동일합니다. Но что и 똑같아요. раньше, что сегодня человек все тот же. 이스라엘에게 되어진 그런 일들이 21세기를 살아가는 우리에게도 동일하게 이루어질 것을 보여준 То есть 거거든요. тем самым показано, что то, что происходило с Израилем, то же самое происходит с нами, живущими в 21 веке. 하나님 믿는 사람이 대부분이었는데 То есть большинство, они же веровали в Бога, 실제로 Но- 거듭나지 않았고 но на деле они не родились 그 свыше, 이름이 하늘에 기록되지 않은 거예요. и имена их не были записаны на 우리는 небесах. 그 원인을 분명히 밝혀야 Поэтому 됩니다. нам нужно четко найти причину всего этого. 무엇보다도 성경은 잘못된 누룩의 오염이 되어 있었다 이렇게 밝히고 И 있습니다. более всего Библия говорит о том, что они были заражены неправильным учением, то есть закваской. 예수님 당시에도 그렇고 지금도 모든 사람이 То 마찬가지입니다. есть это было и во времена Иисуса Христа, и то же самое множество людей вот как раз заражены этим 예수님이 учением. 세상에 오셔서 하나님을 믿는 자들에게 말합니다. Ведь Иисус, придя на эту землю, обращался к людям, верующим в Бога. 사두개인, Это были 바리새인, саддукеи, фарисеи. 하나님을 잘 믿는 사람이에요. Это люди прекрасно веровали ведь в Бога. 우리 시대로 얘기하면 Если на наше время перевести, 침례교 신자, 장로교 신자, 감리교 신자, верующие в баптистской церкви, пресвитерианской церкви, 종교 методистской 신자. церкви, православной. 그런 얘기예요. Вот об этом идет речь. 그때도 하나님 믿는 사람들이 То есть, 조금씩 분파를 달리하고 있었던 거예요. получается, все они веровали в Бога. Единственное, они отличались только по названию. Да? 근데 예수님 말씀하시죠. Иисус говорил, 바리새인과 사두개인의 누룩을 주의하라. то есть остерегайтесь закваски фарисеев и саддукеев. 그들의 교훈을 주의하라고 То есть он 얘기했습니다. имел в виду, чтобы остерегались их учения. Да? 마가복음 8장에는 헤롯의 누룩을 А 주의하라. в Марке 8 главе написано о том, чтобы остерегались закваски Иродовой. 크게 세 가지 누룩을 То есть, 얘기를 했어요. получается, речь идет о 3 больших таких 근데 заквасках. 우리 시대 21세기의 사람들도 하나님을 믿으면서 이렇게 누룩에 오염이 돼 있는 거예요. И в наше время, да, в 21 веке, многие люди верят в Бога, но тоже они загрязнены или, да, этим неправильным учением, закваской. 헤롯은 매우 교활하고 간사한 Вот 사람이었습니다. Ирод, да, он был очень таким хитрым, коварным человеком. 누가복음 13장 한번 찾아보죠. Давайте откроем 13 главу от Луки, 13장 31절 32절입니다. 31-32 стихи. 13 глава, стихи 31-32. Читаем. В
В тот день пришли некоторые из фарисеев и говорили ему: «Выйди и удались отсюда, ибо Ирод хочет убить тебя». И сказал им: «Пойдите, скажите это лисице, се, изгоняю бесов и совершаю исцеление сегодня и завтра, и в третий день кончу». 이 헤롯은 세례 요한의 목을 자른 사람입니다. Вот этот Ирод как раз обозглавил голову Иоанна Крестителя. 예수님은 그를 여우라고 했습니다. Иисус называет его лисицей. 그 성품이 매우 교활했기 때문이죠. Почему? Потому что по характеру он был очень коварным, этот Ирод. 우리가 읽었던 말씀 속에서 이제는 요한뿐만 아니라 예수님도 죽이려고 하고 있습니다. И как мы читаем дальше, здесь у него был замысел убить не только Иоанна Крестителя, он хотел убить самого Иисуса. 자, 헤롯은 И этот Ирод, 여우라고 했습니다. вот про него сказано, что он лисица. 거짓된 종교가들은 성경에서 노략질하는 일이라고 이렇게 Вообще 표현하고 в Библии 있습니다. написано, да, вот вот этих религиозных служителей, что они являются хищными волками. 자, 여기 조금 어려운 말이 있는데 Здесь немножко сложно для понимания 저 слова. 여우에게 이르라고 했죠. Сказано, что скажите этой лисице. 오늘과 내일 내가 귀신을 쫓아내며 병을 낫게 하다가 제3일에는 완전하여지리라. Он говорит, что вот изгоняю бесов, совершаю исцеление сегодня и в третий день завершу, да, кончу. 이게 무슨 말이에요? Что это означает? 오늘과 내일은 귀신을 Что 쫓아내다가 сегодня и завтра буду изгонять бесов. 마태복음 12장에 보면 От Матфея 12 главе. 예수님이 귀신을 쫓아내는 목적이 매우 분명합니다. Там четко мы узнаем цель, да, для чего Иисус изгонял бесов. 하나님의 나라가 이 땅에 왔다는 것을 증거하기 위해서 귀신을 쫓아낸 То есть, 거예요. чтобы доказать, что Царство Божие пришло в этот мир, Он изгонял бесов. 그리고 제3일에는 완전하여지리라 무슨 말이에요? И что означает, что в третий день кончу? 하나님 나라가 이 땅에 왔고 Что Царство Божие уже пришло, 제3일에는 완전해진다는 말이 무슨 и на 말이에요? третий день будет все теперь завершено. Что имел в виду? 예수님이 돌아가시고 사흘 만에 부활할 것을 지금 얘기하고 있는 То есть сейчас 겁니다. здесь он говорит о том, что ему предстоит умереть, на третий день воскреснуть. 이것으로서 구원을 완성한다, 완전하게 이룬다 그 И 말이에요. таким образом будет завершено вот это искупление и спасение. 자, 근데 왜 헤롯의 누룩을 주의하라고 했느냐? А почему же сказано тогда остерегаться закваски Иродовой? 헤롯은 막강한 힘을 가지고 있었죠. Вот у Ирода была огромная власть, так ведь? 많은 사람들이 그를 따랐습니다. Сколько людей следовало за ним? 자, 그의 특징, Особенность его, 하나님을 부정합니다. он отрицает Бога. 영혼과 내세를 부정합니다. Он отрицает существование души, 심지어 духа, 양심대로 살 필요도 없다는 거예요. будущего мира. И более того, он говорит, что не надо жить по 한 번 совести. 살고 한 번 죽는 인생인데 굳이 복잡하게 양심 따져가면서 왜 사느냐는 거예요. Что один раз человек живет, потом он умирает. Для чего тут еще к совести там брать в расчет совесть? 육체가 전부랍니다. Он считал, что плоть – это все. 지금 좋은 게 좋은 거래요. Что сейчас, если это хорошо, значит все хорошо. 그래서 마음대로 살다가 죽으면 끝난다고 얘기를 합니다. Поэтому он говорит, живи вдоволь, да, свое удовольствие, а потом смертью все закончится. 이런 사고방식을 가진 사람이 헤롯의 누룩에 오염된 사람이에요. То есть те люди, которые имеют такой же образ мышления, они загрязнены вот этой закваской Иродовой. 우리 시대의 사람들은 어때요? Поэтому люди нашего времени, 돈을 얻을 수만 있다면, если только можно заполучить деньги, 돈을 많이 얻을 수만 тем 있다면 более, если много денег можно заполучить, 무슨 짓을 해도 문제될 것이 то 없다고 есть проблемы 생각하잖아요. не будет, я могу всем чем угодно заниматься. 그런 Вот так. 사람들이 점점 늘어가잖아요. И все больше таких людей в этом мире. 헤롯의 누룩에 오염된 То 거예요. есть они загрязнены, осквернены закваской Иродовой. 땅만 보고 살아가는 거예요. То есть люди живут, глядя только на эту 여러분, землю. 모든 짐승은 머리가 땅을 향하도록 돼 있는데 Вы же знаете, да, что все вот животные, да, вот у них вот голова почему-то склонена к земле, да. 사람만 달라요. И только человек отличается. 사람의 머리는 하늘을 향하도록 돼 있습니다. 유일하게. То есть удивительный человек, да, уникальное существо, голова у него может смотреть на небо. 이 세상이 전부가 아닌 거예요, 사람에게는. То есть для человека этот мир не является всем. 그래서 이런 헤롯의 누룩과 같은 사고방식을 가진 사람들이 우리 주변에 수도 없이 많아요. А сколько много людей вокруг нас, именно тех людей, которые имеют такой же образ мышления, как у Ирода, Иродова 교회에 закваска. 다닌다는 것 말고 뭐가 다르죠? Так зачем они будут отличаться, кроме того, что вот они ходят в церковь? 하나님 믿는다고 말하는 것 이외에 뭐가 다르죠? И чем будут отличаться, кроме того, что утверждают, что веруют в Бога? 여전히 육신의 탐욕을 따라서 인생을 Если 살아가는데 все так же они живут, имея алчность, жадность в этом мире, 그들은
영원한 세상에 관심이 사실은 없어요. На самом деле у них нет вот этого интереса к вечному миру. 그저 이 땅에서 잘 살고 잘 먹으면 되는 거예요. Лишь бы хорошо жить и процветать на этой земле, хорошо есть, питаться. 헤롯파입니다. То 헤롯파. есть это партии, это иродиане. 사두개인들은 또 어떤 사람이에요? А вот саддукеи, что это за люди были? 사도행전 23장 8절입니다. Деяния 23:8. 사도행전 23장 8절. 23 глава Деяний, 8 стих. Страница 161. Читаем. «Ибо саддукеи говорят, что нет воскресения ни ангела, ни духа, а фарисеи признают и то, и другое». 사두개인들과 바리새인들 간에 이제 변론이 생긴 Так 거잖아요. возникли диспуты, споры между саддукеями и фарисеями. 자, 이 사두개인들은 하나님을 확실하게 믿는 Да 사람입니다. вот эти саддукеи четко они веровали в Бога. 더군다나 И более того, 양심대로 살려고 노력하는 사람들이에요. эти люди старались жить по совести. 당시에는 종교적인 특권과 높은 지위에 있던 Это 사람입니다. те люди имели, в общем-то, какие-то привилегии религиозные, да, занимали высокие положения. 구약 성경 중에서도 모세오경만 받아들여요. 처음 Если- 5권만. Если взять Ветхий Завет, они воспринимали только 5 книг Моисея, да, пятикнижие Моисеева. 자, 도덕적인 То 사람들이잖아요. есть это морально-нравственные люди. 그런데 Но 사람은 육체만 있다는 거예요. когда они считали, что у человека есть только тело, плоть, 내세도 없고 영혼도 없다는 거예요. нет ни будущего мира, нет души, 천사가 어디 있냐고 и 물어요. они спрашивали, а где ангелы есть? 사람이 죽으면 그만이지 어떻게 부활하느냐고 말해요. И говорили, что смертью человека все заканчивается, как он может 여러분, воскреснуть? 부활의 증거가 뭐죠? А что является доказательством воскресения? 여러분, 부활의 증거 있습니까? У вас есть доказательства воскресения, что вы также воскреснете? 예수 그리스도의 부활이에요. Это воскресение самого Господа Иисуса Христа. Да? 왜 예수 그리스도께서 Вот 부활하셨겠어요? зачем Иисусу Христу нужно было 여러 가지 이유가 воскресать? 있지만 Конечно, есть много причин на это. 사람에게는 부활이 있다는 것을 직접 보여주신 Нужно 거예요. было ему самому на себе, на примере своем показать, что у человека будет воскресение. 여러분 학교에서 어떻게 배우는 줄 아세요? Вы знаете, как в школе учат? 제가 우연히 И вот я случайно 우리 교회 그 어린 자매의 책을 본 적이 있어요. увидел, как значит, учебник у нашей школьницы, которая 4학년. 4 класса учебник. 종교에 대해서 이제 설명을 하고 Там 있어요. идет объяснение о религиях. 그러니까 부디즘이 Что 무엇이고, такое буддизм, 뭐 이제 콘푸치안스트바가 뭐고, конфуцианство, 크리스찬스트바가 뭔지 말하고 있는데요. христианство, что такое. Там идет 여러분 объяснение. 러시아 교과서에 어떻게 기록된 줄 아세요? Вы знаете, 크리스찬스트바. насчет христианства, как написано в наших российских учебниках. 여러분 아이들에게 학교에서 가르치는 그 교과서의 진술이 사실일까요? 아닐까요? И вот то изложение 여러분, в 어떻게 ваших 받아들이세요? учебниках ваших детей, если вы родители, как вы воспринимаете это? Как вы думаете, это правда, что там написано? 사실을 말했겠죠. Там, естественно, будут говорить о факте. 제 да? 눈에 확 들어오는 문장들이 있었어요. Но были предложения, которые бросились мне просто в глаза, 기독교는요, что христианство 예수가 하나님의 아들이라는 것을 믿는다고 돼 있어요. это когда человек верует в то, что Иисус Христос является Сыном Божьим. 성경 기록하고 똑같잖아요. Точно как в Библии написано ведь. 그리고 그 다음에 뭐라고 돼 있는 줄 А 아세요? затем, знаете, что там написано? 예수님은 돌아가셨고 Что Иисус умер, 부활하셨다. и Он 이렇게 воскрес. 기록돼 있어요. Вот так написано ведь. 얘들 책에 그렇게 돼 있어요. В детских 학교에서 배우는 учебниках 책에. так написано, школьных. 근데 사두개인들은 А вот эти саддукеи 그 애들만 못해요. хуже детей оказались. 부활이 없다 그래요. 안 믿어요. Они считают, что нет воскресения, не 그러면 이 верили. 사람들은 어떤 삶을 살겠어요? Хорошо, тогда эти люди, какую жизнь они жили? 모세오경에 기록된 말씀에 순종하고 살면 복을 받는데요. Они считали, что если ты будешь соблюдать слова, написанные в Пятикнижии Моисеева, да, все законы соблюдать, то будешь благословений. 어떤 복을 А 받을까요? какое он благословение они 이 мечтали? 땅에서 복을 받는다 О 그 말이에요. 이 благословении 땅에서. на этой земле, о земных благословениях они мечтали. 그러니까 하나님 말씀에 순종하고 살면 이 땅에서 복을 받을 것이다. То если ты будешь жить, соблюдая Слово Божие, послушание, будешь получать благословение на этой земле. 그러니까 도덕적으로 살고 착하게 살아야 된다는 Поэтому 거예요. соблюдали правила морали, этики, жили по-доброму. 우리 시대의 교회 안에서 이런 사람들 있잖아요. А в наше время в церкви есть 하나님 такие 믿으면은 люди. 이 땅에서 잘 된다고 말하는 사람들 있잖아요. Вот есть люди, которые говорят, что веруй в Бога, и будет все хорошо на этой земле у тебя. 이건 누룩이에요. Это закваска. 예수님은 이건 사두개인의 누룩이라고 И 얘기를 это Иисус 했습니다. говорит, что это есть закваска саддукеев, саддукейская. 사람들의 온 신경을
죽으면 끝이라는 쪽에다가 가져다 놓잖아요. То есть все мысли человека направляют на то, что смертью все заканчивается. 이건 크게 잘못한 Это 거였습니다. такая огромная ошибка была. 그 다음에 바리새인의 누룩입니다. Теперь речь идет о фарисейской закваске. 당대의 정통 중에 정통으로 보통 То есть в то время 인정이 되죠. они были признаны, да, как люди, которые крепко придерживались традиций, 자, да, 하나님을 믿어요. что это ортодоксально. То есть они веровали в Бога, 부활도 믿어요. веровали в воскресенье, 내세도 믿어요. веровали в будущий мир. 그들이 왜 성경을 배우느냐? Для чего изучали Библию они? 요한복음 5장 39절에 그들이 성경 배운 목적이 на와요. То там как перекликается с тем, что написано Иоанна 5:39. 자, Цель. 5장 39절 한번 Давайте вспомним 봐보세요. 5:39 Иоанна. Страница 106. Читаем. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную. Они свидетельствуют о мне». 여기 너희는 바리새인들을 얘기하는 Здесь 겁니다. под «вы» имеется в виду фарисеи. 성경에서 영생을 얻는다고 생각을 하고 있잖아요. Ведь они думали, что через Библию будут иметь жизнь вечную. 자, 그러니까 이 사람들은 성경을 부지런히 배우는 Поэтому они 거예요. усердно изучали Писание. 그런데 영생을 얻지 Но 못해요. так и не получили жизнь вечную. 무슨 문제가 있었을까요? Какая же была проблема у 이 них? 사람들은 Эти люди, 율법과 십계명을 잘 지켜야 영생을 얻는다고 생각을 한 거예요. они считали, что ты получишь жизнь вечную, соблюдая хорошо законы и 10 заповедей. 그런데 Но 예수님의 말씀은 받아들이지 않았어요. не принимали слова Иисуса Христа. 40절 읽어보시죠. 40 стих читаем. «Но вы не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь». 자신들은 말씀대로 살려고 노력한다고 믿어요. Сами они верили, что они стараются жить по Слову Божьему. 착하게 살려고 하고 십계명도 지키려고 갖은 노력을 다 하는 거예요. Каких только усилий не было, чтобы жить по-доброму, чтобы соблюдать эти 성경 законы. 연구도 깊이 합니다. И глубоко исследовали Писание 영생 얻기 위해서. для того, чтобы иметь жизнь вечную. 근데 영생을 주실 수 있는 예수님에게는 나오질 않잖아요. Но тем не менее, не приходили к Иисусу Христу, который мог дать эту жизнь вечную. 십계명을 지켜서 천국에 간다고 생각을 하고 있는 Они 거예요. ведь считали, что соблюдая 10 заповедей, войдут в Царство Небесное. 진실을 말하면 Если сказать по правде, 십계명을 지키려고 노력하면 노력할수록 십계명을 지킬 수 없다는 것을 발견하게 됩니다. человек, чем 이것이 больше 사실입니다. будет стараться соблюдать 10 заповедей, в итоге приходит к выводу, что он не сможет соблюсти эти заповеди. Вот в чем истина. 여러분이 십계명 지키려고 10년, 20년 노력할 필요 없어요. Поэтому вам не надо стараться 10-20 лет соблюдать, стараться соблюдать эти законы. 십계명을 열심히 지키려고 하는 사람들이 있었으니까 Вот были люди, которые усердно старались соблюдать эти 10 заповедей. 그들이 십계명을 지키려고 엄청나게 노력한 결과가 뭔가만 확인하면 되잖아요. И нужно только проверить, к чему в итоге они пришли после такого усердия, да, соблюдать эти 10 заповедей. 그렇게 말해도요. Если даже так говоришь, 그래도 열심히 또 지켜야죠 그런다고요. люди все равно говорят, все равно нужно стараться еще больше соблюдать эти 10 그것이 заповедей. 영생 얻지 못하는 길이라는 걸 받아들이질 않는 То 거예요. есть они не хотят принять, что благодаря этому ты не сможешь иметь жизнь вечную. 율법과 십계명을 지키는데 아주 뛰어난 사람들이 이스라엘 사람이잖아요. Вот именно израильтяне отличались особенно тем, что старались соблюдать законы 10 заповедей. 그런 행위가 어떤 결과를 А 가져왔을까요? вот эти дела, да, к чему в итоге, к какому результату 자, 로마서 10장입니다. привели? К Римлянам 10 глава. 10장 1절부터 3절입니다. С 1 по 3 стихи, 10 глава к Римлянам. Страница 197. Читаем. «Братья, желание моего сердца и молитва к Богу об Израиле во спасении, ибо свидетельствую им, что имеют ревность по Боге, но не по рассуждению. Ибо, не разумея праведности Божией и усиливаясь поставить собственную праведность, они не покорились праведности Божией». 자, 이 사람들은 하나님께 열심히 У 있었어요. них было усердие, ревность по Боге 구원 была. 얻고 영생 얻기 원했어요. Они хотели получить спасение, жизнь вечную. 하나님께 열심히 Была 있었어요. ревность по Боге. 뭐 새벽마다 나가서 기도했는지도 모르죠. Не знаю, может быть, ранним утром они ходили в церковь, молились там. 십계명을 지키기 위해서 정말 노력을 했어요. Действительно, они очень старались, чтобы соблюдать 10 заповедей. 굉장한 Это 열심이었습니다. была огромная ревность была 자, у них. 문제는 이런 거예요. Рвение было. Но проблема в чем? 열심은 있는데 지식을 쫓은 것이 아니라 Ревность была, имеют ревность по Боге, но не по рассуждению. То 하나님의 есть 말씀을 따라서 열심을 낸 것이 아니라 자신들의 생각대로 열심을 낸 не по 거예요. знанию. Они проявляли ревность не по знанию
познанием Божьим, да, как они считали, думали сами. Вот в чем была их ревность. 그들은 하나님의 의가 무엇인지 몰랐어요. Они не знали, в чем заключается правда Божья. 성경이 말하는 하나님의 의는 뭐예요? В чем же заключается правда Божья по Писанию? 죄인은 거룩하게 살 수가 없어요. Что грешник не может жить в святости. 그래서 하나님께 받아들여질 수 있는 유일한 방법이 И 있는데 есть один способ, который он может получить от Бога. 하나님의 의를 소유하는 거예요. Это обладать правдой Божией. 예수 그리스도의 십자가 희생으로 말미암아서 И благодаря жертве Иисуса Христа 내 죄를 영원히 구속해 두셨다는 사실을 받아들이는 он 거예요. принимает тот факт, что его грехи навечно искуплены Христом. 그 사실을 믿는 자에게 하나님의 의가 주어진다고 로마서 3장은 И к 얘기하고 Римлянам 있습니다. 3 главе говорится о том, если человек уверовал в этот факт, ему будет дана правда 하나님의 Божья. 의를 어떻게 갖는다고요? То есть как будем иметь эту 자, правду 10계명을 Божью? 열심히 지켜섭니까? Через усердное, соблюдение 10 заповедей, 예수 그리스도의 십자가의 완전한 구속을 믿는 겁니까? и либо вера, через веру в совершенное искупление Иисусом Христом. 예수 그리스도의 구속을 믿는 거예요. Конечно, веровать в искупление Иисусом Христом. 그때 하나님의 의를 주신다고 성경에 돼 있단 말이에요. Потому 로마서 что в Библии 3장에. 3 главе к римлянам написано, что тогда Бог дает эту правду Божью. 근데 하나님의 의를 몰라요. Но человек не знает, понятия не имеет о правде 예수 Божьей. 그리스도가 하신 일을 받아들이질 않는 거예요. Не принимая всем сердцем то, что Иисус сделал. 그리고 자기 의를 세웠다 И 그랬잖아요. ставят они свою праведность. 그래도 10계명을 지켜야지. Что все равно надо 우리 соблюдать 조상들이 그렇게 살았고 эти 10 заповедей. Наши 전통이 있고 предки 유전이 있는데 так жили. Есть такие обычаи и 아브라함 때부터 традиции. 모세 때부터 우리는 계속해서 이 율법을 지키고 살았는데 С Авраама, с Моисея, начиная Авраама, мы соблюдали эти все заповеди. 당연히 그 길을 가야지. Естественно, нужно идти по этому 무슨 пути. 예수 그리스도의 십자가를 믿느냐 그 말이에요. О какой вере в крест Иисуса Христа вы говорите? 그렇게 해서는 하나님의 의를 못 얻는다고 생각을 한 거예요. То есть они так думают, что таким образом они не смогут получить правду Божию. 하나님의 의라는 것은 А ведь правда Божия. 하나님의 의로운 행동이에요. Здесь имеется в виду праведные дела Божьи. 죄에 대해서 사람이 어찌할 능력이 없기 때문에 Потому что сам человек не может справиться со своим грехом. 하나님께서 그 아들이신 예수 그리스도를 통해서 십자가에서 우리 죄를 구속하신 거예요. И то, что 값을 지불하신 거예요. Бог сделал через своего Сына Иисуса Христа, как Он искупил нас, Он заплатил за наши грехи все. 여러분, 구원은 Вы знаете, спасение 나의 행동이 아니에요. – это тут не мои дела, 하나님의 행동이에요. это дела Божьи в спасении. 뭐라고요? То есть, что я говорю? 하나님의 행동 구원은 Спасение связано с делами 내가 무엇을 Божьими. 하는 게 아니에요. Я тут ничего не 근데 делаю. 계명을 지킨다는 것은 Но когда говоришь, что соблюдаю 10 내가 заповедей, 도덕적으로 산다는 것은 или когда живут, соблюдая правила этики морали, 나의 행동이에요. 그거는 здесь же все примешивается его личные дела, так? 구원은 하나님의 행동이에요. А спасение, опять говорю, здесь все только дела Божьи. 그래서 그런데 이스라엘 사람들 그 하나님의 의를 모르는 거예요. Но израильтяне так и не познали, в чем заключается 그러니까 правда 자기들 Божья. 생각대로 여전히 해오던 대로 하는 거예요. И поэтому, как они считали нужным, как раньше делали, так и поступали. 교회 가면은요. Идешь в церковь, 먼저 교회 다니는 사람들이 어떻게 하는가 보자. ну-ка посмотрю, как вот те люди, которые ходят в церковь, что они делают. 시간 지나면 자기도 모르게 똑같이 그렇게 하고 있어요. То есть незаметно для себя он то же самое, делает то же самое. 자기 행동에 불과해요. То есть 그게. там ведь от не его дела только. 하나님의 행동이라면 구원이 А если мы говорим, что спасение связано с Божьими делами, 내 편에서는 할 일은 한 가지밖에 то ты 없어요. понимаешь, что со своей стороны ты можешь сделать только одно. 어떤 걸까요? Что, с чем это связано? 1번 다시 10계명을 열심히 지킨다. Первое. Опять буду соблюдать 10 заповедей. Усердно. 2번 Второй ответ. Вариант. 감사합니다 하고 받아들인다. Буду с благодарностью принимать то, что Иисус сделал. 어떻게 하시겠어요? Что вы будете, какой ответ выбираете? 하나님의 행동이고 내 행동은 소용이 없으니까 Конечно, дела только Божьи. Мои дела не имеют никакого значения. 감사합니다 하고 받아들이는 거예요. Я 이게 только с 구원이에요. благодарностью принимаю. В этом заключается суть спасения. 바리새인들은 그걸 몰랐던 А 거예요. вот фарисеи не ведали об 그러니까 этом. 전통에 매이고 율법의 종로를 타고 있는 거예요. Поэтому они были связаны с этими традициями, этими законами. 그러니까 여전히 죄에 매여서 раболепствовали. 종로를 타고 있는 거예요. Все так же они были рабами этих законов. 정말 열심히 있었지만 Хотя усердие действительно было у них. 하나님의 거룩하신 십계명을 지킬 수 없는데
지킨 척한 거예요. Невозможно соблюсти святые Божьи законы, но они делали вид, что соблюдают. 그것이 외식이었던 А это было 겁니다. только лицемерие. 이것이 바리새인의 누룩이었던 В 거예요. этом заключалась суть 이 фарисейской 바리새인의 누룩을 조심하라 закваски. 이렇게 얘기하신 Поэтому Иисус 겁니다. говорит, остерегайтесь закваски 그래서 우리는 фарисейской. 항상 기록된 말씀밖에 넘어가서는 안 됩니다. Поэтому мы не должны мудрствовать сверх того, что написано. 헤롯도 사두개인도 바리새인도 대부분의 하나님을 믿는 사람들이 그 길을 갔던 거죠. Вот и иродиане, да, фарисеи, саддукеи, веровавшие в Бога, они в основном шли вот этим путем. 예수님을 믿는다고 하는데 Либо 결국은 говорили, 예수님을 대적하는 일을 했던 거예요. они считали себя верующим в Господа, но на самом деле они противились Иисусу Христу. 그런데 교회당에 앉아 있으니까 외적으로는 경건해 보이는 거죠. И когда человек находится в здании церкви, внешне он кажется благочестивым, 자기 믿음에 취해버린 то есть 거예요. упивается своей верой. 여러분 심판자가 А 누구라고요? кто же судья на самом деле? Кто будет судить? 창조주이시고 Творец, Создатель. 심판주이신 하나님입니다. И судья – это сам Бог. 하나님의 심판을 받는 거예요. 내가 나를 심판하는 게 아니에요. Не я сам буду себя судить, Бог будет меня судить. Будет Божий суд. 주님이 하신 모든 말씀이 마지막 날에 우리를 심판한다고 요한복음에 그렇게 돼 В 있습니다. Евангелии от Иоанна написано, что в последние дни будут судить нас слова нашего Господа. 자, 그럼 이런 누룩들을 벗어날 수 있는 길은 도대체 무엇일까? А как же я могу тогда все же избавиться от этого пути, вот этой закваски, да? 딱 하나밖에 Есть 없어요. только один способ. 거듭나는 길밖에 없는 Остается 거예요. только один путь, как родиться свыше. 하나님께로 난 사람만이 오염되지 않을 수 있어요. Именно рожденный свыше человек только, да, не может загрязниться вот этими заквасками. 예수 그리스도의 십자가의 복음을 깨달을 때 성령이 내 안에 오시고 Когда я понимаю, разумеваю то, что Иисус сделал на кресте ради меня, Дух Святой приходит ко мне, 그 사람들이 잘못된 교훈에서 벗어날 수가 и 있습니다. тогда этот человек может наконец-то избавиться от неправильного учения. 구세군이라는 종파가 있는데 Было такое, значит, в христианстве было такое течение, как или есть армия спасения. 그 창시자가 이- 윌리엄 И 부스예요. Уильям Бут являлся основоположником этой 이 церкви. 사람 이런 말을 했어요. И он говорил так, 마지막 때가 되면 что в последние времена 그리스도가 없는 종교가 나타날 것이다. явится вот религия без Иисуса Христа или вера без Иисуса Христа. 회개 없는 용서가 유행할 것이다. И будет в моде или в тренде, как сейчас говорят, покаяние, то есть спасение без покаяния. 거듭나지 않는 구원이 유행하게 될 것이다. Будет очень модно вот это вот спасение без рождения свыше. 지옥 없는 천국이 오게 될 것이다. И придет вот это вот Царство Небесное без ада. 우리 시대의 기독교 세계를 То есть 감싸고 будет 있는 только 것들이 이런 Царство 것들이 Небесное. Вот что окружает наше время христианство сейчас. 사사기 성경 12장 Давайте откроем книгу Судей, 12 глава, 12장 5절 6절입니다. 12 глава, 5-6 стихи. Книга Судей. 12 глава, 5-6 стихи, страница 273. 12 глава. Давайте читать все вместе. «И перехватили галадитяне переправу через Иордан от ефремлян. И когда кто из исцелевших ефремлян говорил: „Позвольте мне переправиться“, то жители галаадские говорили ему: „Не ефремлянин ли ты?“ Он говорил: „Нет“. Они говорили ему: „Скажи Шибалет“, а он говорил: „Сибалет“, и не мог иначе выговорить. Тогда, не взяв его, закололи у переправы через Иордан, и пало в то время из ефремлян 42 тысячи. 예, 길르앗과 에브라임이 싸움을 했는데 Вот было сражение между галаадитянами и ефремлянами. 에브라임이 패배했어요. И вот ефремляне пали, 자, 이제 потерпели 도망을 가야 поражение, 되는데 им нужно было убежать, пустить бегство, пуститься. 요단 나루턱을 건너가야 되는 거예요. Нужно было пройти через этот Иордан. 그런데 길르앗이나 에브라임이나 한 민족이니까 구별이 잘 안 Но 되잖아요. поскольку галатяне и ефремляне это один народ, сложно отличить, кто есть 그래서 кто. 에브라임 사람들이 발음을 잘 못하는 А 단어가 있었던 거예요. было одно слово, которое плохо произносили ефремляне. 그래서 사람이 И 오면은 когда человек подходил, 십볼렛 발음을 시켜본 거예요. они заставляли, скажи Шибалет, да? 그러면은 그 발음을 제대로 하는 사람과 못하는 사람이 생기는 거예요. И среди них были те люди, которые правильно произносили, а которые не могли произнести как следует.
그래서 구별을 할 수가 있었고 И таким образом можно было отличить, кто из кто. 42,000명이 그 요단 나루통에서 죽는 И 겁니다. пало в то время у переправы 42 тысячи ефремлян. 저도 여기 러시아에서 살면서 Живя также в России, я 제가 아무리 발음을 해도 Как бы я не 표시가 хотел, 나는 것들이 있어요. произносить правильно, но все равно сразу видно, 발음이 잘 안 되는 когда не 거예요. получается правильно произнести. 예를 들면은 Например, 스칼로바 그러면은요. 우리는 발음을 치로 못합니다. 치칼로바 이렇게 발음이 돼요. вот Чкалова надо сказать, Чкаловская. 그러니까 Да? 아무리 치칼로바 이렇게 되는 거예요. Вот, то есть не получается, вот, как бы, все равно как бы там буква С прилепляется. Ч не 그래서 произносится. 우리 한 목사님이요. 제가 여기 처음 오니까 저를 그 발음을 해보라고 자꾸 연습을 Когда я 시키더라고요. первый приехал, один пастор очень меня заставлял, чтобы я произносил правильно, 저는 옳게 발음한다고 생각을 упражнялся. 했거든요. Я-то считал, что правильно произношу. 나중에 А 알았어요. потом я понял. 지금은 잘 알아요. Сейчас уже различаю. 그래서 그 글자를 만나면 조심합니다. 발음을 할 И 때. когда я встречаюсь с этой буквой, я уже осторожен, как правильно произнести. 특별히 에르 같은 거 발음 잘 못해요. Особенно так не могу. 에르 있죠. Буква Р, то есть. 자, 어찌됐든, 자, 그런데 생각을 해봐요. 똑같이 хорошо. 이스라엘 사람이에요. Давайте вот подумаем. Вот они все относились к израильтянам, да? 왜 발음이 안 됐을까? А почему же у них не получалось произнести 왜 правильно? 발음이 안 됐을 것 같아요? Почему были промахи в произношении у 혀가 них? 짧아서일까요? А то, что язык был как-то короче у них. 에브라임 사람들은 왜 발음을 똑바로 못했을까? Почему 중요한 거예요, 이게. ефремляне не могли правильно произнести? Это вот очень важный факт. 그러니까 성경에 적어놓은 거예요. Поэтому же в Библии написано. 이유가 뭘까요? В чем причина? Почему не могли произнести это 어렵지 слово? 않아요, 사실은. На самом деле несложно понять. 길르앗에서 태어나지 않았기 Потому что 때문이죠. они не родились в Галаде. 길르앗에서 태어났으면 발음 Да, если бы 정확하게 были 했겠죠. жителями Галада, они бы четко произносили это слово. 왜 많은 사람들이 그리스도인이라고 하는데 Вот почему, тем не менее, многие люди, считая себя христианами, 결과적으로 천국에 못 들어갈까요? а в итоге не войдут в Царство Божие? 비슷해요, 비슷해. Потому что все похожи. 이유는 딱 한 И 가지예요. причина только одна. 구원 받았다고 막 주장하는데 Настаивают, что они спасенные люди. 구원이 유행이거든요. То есть это спасение, модное слово, вот это 교회 가면 다 спасение. 구원 받았다 Все, 그래요. теперь в церкви 기본적으로. все говорят, как правило, что они спасенные. 문제는요. Проблема только в том, 근데 왜 천국은 못 а 가냐고요. почему тогда они не войдут в Царство Небесное? 거듭나지 않았기 Потому что 때문이죠. нет рождения свыше. 어디서 태어났느냐가 그래서 중요한 Поэтому 거예요. очень важно, где ты родился. 예수 그리스도 안에서 다시 태어난 적이 없어요. Если не было рождения во Христе Иисусе, 마치 길르앗 사람 같아요. вот ты будешь похож на галаанитян. Не, ефремлян, скорее всего. 왜 그들이 죽은 것은요. И почему они пали, эти ефремляне? 발음을 못해서 죽은 게 아니에요. Они 사실은. умерли на самом деле не от того, что у них не получалось с произношением. 왜 죽었어요? Почему они погибли? 발음을 잘못해서 죽은 게 아니고 Опять говорит, что не из-за произношения неправильного они погибли, 길르앗 사람이 아니기 때문에 죽은 거예요. потому что они не были жителями Галада. Не 많은 были. 사람이 구원받았다고 해요. Многие люди считают себя 근데 спасенными. 왜 천국에 못 가요? Отчего не идут в Царство Небесное, не войдут? 천국 사람이 아니기 때문에 그런 거예요. Потому что не люди Царства Божие. 태생이 잘못되면 심판 받을 수밖에 없어요. Если рождение было неправильным, тебя ожидает только суд. 우리 본문에 보면은요. Поэтому в нашем основном тексте, 86 6절에 보면은 6 стихе, 하나님이 민족들을 등록하실 때 그 수를 센다 그랬잖아요. написано, что Господь переписи народов напишет, то есть количество людей Он напишет, 정확하게 세셔요. и четко будет 그리고 исчисление, 이 사람이 거기서 났다 이렇게 정확하게 얘기한다 그 и 말이에요. там будет написано, да, что такой-то человек родился там. 하나님은 백성의 수를 세시는 То 분입니다. есть Бог обязательно исчисляет свой народ. 세상을 창조할 때 별의 숫자도 Когда 세셨습니다. Он сотворил этот мир, Он сосчитал количество звезд. 출애굽했을 때 이스라엘 백성의 숫자를 지파별로 일일이 다 И когда 셌습니다. совершался исход израильтян из Египта, да, по коленам, каждое колено было исчислено. 가나안 땅에 들어가는 숫자도 일일이 다 숫자를 셌습니다. И также 하나씩. каждое число каждого человека было исчислено, когда народ входил в ханаанскую 예수님은 землю. 우리의 머리털까지도 세신다고 돼 있어요. Написано, что из Господа нашего, даже каждый наш волос исчислен. 제자들이 갈릴리 바다에서 물고기를 잡았을 때 그 숫자까지도 세셨어요. Вот это число рыб, да, которые поймали ученики Иисуса в Галилейском озере, тоже ведь написано. 이방인 중에서 구원받은 사람 숫자 셀까요? 안 Ну как вы 셀까요? думаете, Бог
будет исчислять количество людей среди язычников, получивших спасение. 이방인의 충만한 수가 들어오기까지 이스라엘이 완악하게 된다 그랬죠? Помните, когда же в ожесточении будет Израиль, пока не войдет полное количество, число язычников. 여러분, 하나님에 대해서 아셔야 되는 사실이 있는데 Вот есть один факт, который мы должны знать о Боге. 하나님은 자신의 백성들을 하나씩 일일이 꼼꼼하게 다 센다는 거예요. Что у Бога исчислен каждый человек из Божьего народа Его. 여기도 그 수를 세시면서 이 사람이 거기서 났다 이렇게 말한다 그랬잖아요. И здесь напишет, что в переписи народов напишет, что такой-то родился там. 알곡이라면 천국에 넣으실 겁니다. Если этот человек представляет из себя зерно пшеничное, он войдет в царство. 쭉정이는 반드시 지옥에 넣을 거예요. А если солома окажется, непременно будет в аду. 자, 알곡은 껍질도 있고 알갱이도 있어요. То есть в зерне есть вот эта шелуха, и есть внутри вот это зерно. 쭉정이는요. Если взять солому, 껍질은 있어요. там есть- 겉모양은 그럴듯해요. только шелуха, да, есть, только внешне кажется, ну да, таким. 근데 알맹이가 없어요. Но нет внутри зерна самого. 그러니까 겉으로는 틀림없이 그리스도인인데 Поэтому внешне он точно это христианин, 내적으로 거듭난 적이 없는 거예요. но внутри не было рождения свыше. 이건 쭉정입니다. 불에 타는 Поэтому, 거예요. на самом деле он представляет солому, да, который сожгут в огне. 생명이 없어서 지옥에 가는 거예요. То есть идет в ад, потому что нет жизни новой. 여러분 하나님께서요 마태복음 13장에 보면은 От Матфея 13 главе, знаете, Бог 하나님 나라에 대한 7가지 중요한 비유가 вот 나오는데 7 важных притч приводит, да, касаемо Царства 처음에는 Небесного. 씨 뿌리는 비유가 나오죠. Первое, это притча о сеятеле идет. 자, 좋은 땅에 씨가 뿌려져서 곡식이 30배, 60배, 100배 결실하는 겁니다. Что говорится о том, что семя упало на добрую почву, да, потом плоды будут в виде 30, 60, 100 раз будут плоды. 열매 없는 그리스도인이 있겠습니까? Поэтому можем представить мы христианина без плодов. 열매가 없다는 것은 그리스도인이 아니라는 증거예요. Если нет плодов, это доказывает, что он не христианин 자, тогда. 두 번째 비유는요. И вторая притча, 알곡과 쭉정이를 나누죠. когда вот разделяет, да, солому от зерна. 이 세상에 있는 사람들 딱 둘로 나누는 거예요. Пшеницы, что эти люди в этом мире будут разделены на две части. 거듭난 То есть 사람과 그렇지 на две 않은 사람으로 стороны, да, 나누는 где 겁니다. будут рожденные свыше люди на одной стороне и на другой нерожденные. 그 다음에 7번째 비유가 그물의 И 비유예요. 7-я притча как раз касается невода, 자, 이제 마지막 때에는 что последние времена 믿는다고 하는 사람들 중에서 среди верующих людей, считающих себя верующими, 좋은 물고기, 나쁜 물고기를 да, 갈라내요. Бог будет отделять, да, худую рыбу и добрую, хорошую рыбу. 계속해서 То есть 구별하십니다. без конца идет эта работа отделения. 믿는 사람들, 정말로 믿는 사람들 속에 섞여 있을 수는 있어도 Потому что человек может действительно смешаться среди истинно верующих людей, 거듭난 적이 но 없다면 если у него не было рождения свыше, 그 사람은 지옥으로 구별돼서 가게 될 거예요. тогда этот 마지막 человек 때에. будет отделен в последние дни и войдет в ад. 이 땅에 있는 동안에는 잠시 같이 있을 수 있어요. А живя на этой земле, некоторое время он может быть вместе со 마지막 때는 всеми. 분명하게 구별하실 거다 그 Правда, в 말이에요. последний момент он четко Бог отделит 자, его. 여기 지금 이런 말이거든요. 우리 읽었던 И 본문은. поэтому в нашем основном тексте следующие слова, 그 기초가 성산에 있으며 что основание его в горах Сиона. 시온산에 성전이 있었고 что на 하나님의 Сионе 은혜가 거기로부터 나온다 그 Был 말이에요. храм, и Божья благодать будет исходить оттуда, от 그러니까 Сиона. 이 시온을 향해서 나오는 그 문들이 사랑스럽다는 И поэтому 얘기입니다. написано, что он любит врата Сиона более всех селений 왜? Якова. 이 성은 하나님의 성이다. Почему? Потому 3절에. что в 3 стихе написано, что этот град Божий. 그래서 너를 가리켜서 영광스럽다고 말한다 그 И 말이에요. поэтому славно возвещается о тебе, 그래서 сказано. 성전된 예수께 나오는 사람은 거듭날 수 있는 거예요. Поэтому все люди, исходящие от храма, от Иисуса Христа, это рожденные свыше люди. 하나님의 영광을 소유할 수 있습니다. Они могут иметь эту славу Божью. 자, 그런데 그 다음부터 А 4절부터는요. вот с 4 стиха 내가 라합과 바벨론을 나를 아는 자 중에 있다고 말하리라. упомяну знающий меня о Раве и Вавилоне. 라합은 애굽이거든요. Рав – это Египет, 애굽과 바벨론은 이스라엘을 대적한 대표적인 나라예요. это Рав, то есть Египет и Вавилон – это такие яркие представители, которые противились всегда 그런데 Израилю. 큰 대적 이방인들 중에서도 거듭난 사람이 있다는 거예요. Но есть еще большое противостояние среди язычников, которые будут противиться Христу. 그 다음에 블레셋, 두로, 구스.
Затем 너도 идут 거기서 났다. филистимляне и Тир с Эфиопии, вы тоже оттуда. 전혀 하나님의 선민이 아닌데 Они вообще не относились к избранному Божьему 이 народу. 사람들 중에서도 하나님이 거기서 났다고 하는 사람이 생길 것이다. Но Бог говорит, что среди тех людей найдутся такие люди, которых Бог скажет, они родились там. 하나님이 이렇게 계획하지 않았다면 우리는 구원받지 못해요. Вот если бы у Бога не было такого плана, как бы мы бы спаслись? 하나님을 대적하던 이방인들에게도 구원이 은혜가 베풀어질 거다고 지금 얘기를 하고 있는 Здесь же говорится 겁니다. о том, что и благодать спасения будет дана и тем язычникам, которые, в общем-то, противились Богу 하나님이 когда-то. 친히 그렇게 시온을 세울 거라는 거죠. Сам Бог поставит вот так Сион. 그리고 등록을 하실 때 그 수를 일일이 다 И 세실 когда 거라고 지금 будет 이렇게 얘기를 перепись, 했습니다. каждый человек будет там исчислен. 그리고 그 사람들은 노래하는 자가 되고 춤추는 자가 될 И 것이다 они 이렇게 되어 станут 있는 потом и 거예요. поющими, играющими, танцующими. 거듭난 사람의 특징을 발견할 수가 То 있어요. есть здесь мы видим особенности рожденного свыше человека. 4절에 보면은 В 4 стихе 전혀 이 은혜에 들어올 수 없는 사람들인데 перечисляются люди, которые вообще не должны были войти в эту благодать. 그들이 나를 아는 자 중에 있다 그랬잖아요. Но написано, что упомяну знающим меня среди них. 주님이 알고 То 계신다는 есть 거예요. Господь знает, кто это 그 люди. 사람이 구스 사람이든 바벨론 사람이든 Будь это вавилонтяне или ефиопляне. 주님은 진짜로 안다는 거예요. Но они на самом деле знают о Боге. 그래서 개인적으로 관계가 맺어진 겁니다. То есть вот эти личные взаимоотношения с Богом 이건 установлены. 간접적인 것이 아니고 직접적인 관계를 맺는 Здесь 거예요. имеется в виду не какие-то относительные связи, а вот прямые связи. 날마다 не 뉴스를 косвенные. 통해서 내가 대통령에 대해서 알 수는 있어요. Вот через новости по телевидению я могу знать о президенте данной страны. 그런데 대통령하고 아무런 직접적인 관계가 Но у меня 없잖아요. нет никаких прямых связей с этим президентом ведь. 많은 사람들이 예수님에 대해서 많은 지식들을 가지고 말할 수는 있어요. Многие люди имеют знания об Иисусе Христе, знают о Нем, могут говорить о 그런데 Нем. 예수님하고 직접적으로 어떤 관계를 맺었느냐 그 말이에요. Но вопрос в том, насколько у них есть напрямую связи с Иисусом Христом, есть ли тесная связь с Ним. 거듭나지 않은 사람은 예수님과 직접적인 관계가 맺어지지 않은 사람입니다. Нерожденный свыше человек тот, который не имеет прямую связь с нашим Господом Иисусом. 구원을 아무리 받았다고 외쳐도 Как бы ни кричал, что он спасенный, 아무런 관계가 없어요. никакого отношения к Иисусу не имеет. 옆집 아이가 Вот соседний мальчик 계속해서 나에게 아빠라고 부르는 거예요. без конца зовет меня соседа, да, отцом своим. 아빠라고 부르는 건 자유지요. Ну, конечно, он имеет право называть меня отцом, 그런데요, но 진짜 제가 아빠가 되려면 어떻게 해야 а 돼요? чтобы я стал действительно его настоящим отцом, что нужно делать? 저에게로부터 태어나야만 되는 Чтобы он 거예요. родился от меня, чтобы я был действительно... 태어난 경험도 없이 태어난 적도 없는데 아빠라고 부르는 건 이상한 А 거잖아요. когда не родился в моей семье от меня, да, это говорит меня папа, это странно. 그래서 구원받은 사람은요, 압니다. Поэтому спасенный человек знает. 자기가 누구인가를 정확하게 알고 있어요. Он четко знает о себе, кто он теперь. 자기 거듭난 거 압니다. Он знает о своем рождении свыше. 죽어봐야 아는 거 아니에요. Не после смерти узнает. 자, 두 번째는요. И во-вторых, 노래하고 춤춘다 그랬잖아요. написано, что поющие и играющие. 세상 사람들이 알지 못하는 기쁨이 있다는 То есть у 거예요. него есть радость, да, которую не ведают мирские неверующие люди. 구원의 확신이 И 있고 у него есть уверенность в своем спасении. 마음의 노래가 있습니다. И в сердце он поет, душа его поет. 39편에 보면은 В 39-м псалме, 하나님이 기가 막힐 웅덩이와 깊은 수렁에서 나를 что 건져주셨는데 Господь спас меня от ужасного этого рва, 자, 지옥이라는 болото. 깊은 웅덩이에서 건져주신 Да. 거예요. что Бог действительно спас его от этого ада. 자, 그 사람 입술에서 뭐가 И 나와요? какие слова будут исходить из его уст? 새 노래가 나와요. 새 노래. Новую песнь будет петь. 과거에 전혀 불러보지 않았던 거. Те песни, которые раньше никогда не пел. 그 하나님의 구원의 은혜에 대해서 감사하고 찬양하는 게 И 나온다고요. будет он петь, благодарить Господа за благодать спасения. 그래서 구원받은 거듭난 사람은요. Поэтому рожденный свыше человек. 그 입술에 새로운 노래가 나오고 새로운 간증이 나올 수밖에 없어요. Ничего не остается, как исходить из его уст, да, вот эти слова благодарности, прославления Бога, да и будет 거듭난 свидетельствовать. 모든 사람이 그렇습니다. Это все рожденные свыше люди 그래서 세상 делают так. 사람이 알지 못하는 기쁨이 У 있고 него есть радость, о которой не ведут мирские люди. 구원의 확신이 있고 Есть уверенность в спасении. 마음의 노래가 В 있어요. душе есть песнь. 그래서 환난과 핍박 중에서도 기뻐할 수 И 있는 он может 거예요. радоваться, находясь даже в страдании, скорби, печали. 그리스도인이 된다고 해서 어려움이 없는 게 아니에요. А то, что ты стал христианином, не значит, что у тебя не будет трудностей. 그런데 소망이 있기 때문에 그 환난 중에서도 기뻐할 수 있는 게 Но у тебя 그리스도인이에요. есть надежда, да, поэтому ты можешь радоваться, находясь в трудности. Вот ты такой 우리가 христианин. 구원을 받으면 После получения спасения 하나님과
화목한 관계로 변화가 됩니다. Все отношения с Богом меняются, у тебя мирные отношения. 이제 형벌은 Все, 없습니다. наказания нет уже. 마음에 в 참된 аду. 평안이 찾아옵니다. Истинный мир приходит в сердце. 그리고 기쁨이 있는 게 И 맞아요. будет правильно, если будет радость. 이 기쁨이 입술로 나오게 돼 И 있어요. вот 새 устами 노래를 부르게 돼 эта 있는 거예요. радость будет выражаться. Ты будешь петь новую песню. 그 다음에 세 И 번째는요. в-третьих, 그 4, 5절에 보면 이 사람 저 사람이 거기서 났다 в 그랬잖아요. 4-5 стихах написано, что такой-то муж родился там. 위로부터 났다 그 말은 새로운 본성을 갖는다 그 말이에요. Родился в нем там, да, это свыше. То есть имеется в виду, что он рождается с новыми качествами. 우리는 아래로부터 태어났기 때문에 아담의 성품을 가지고 То есть мы 있었어요. как бы снизу родились, да, поэтому у нас все качества Адама. 근데 거듭난다는 거는 위로부터 즉 하늘로부터 태어난 거니까 Но родиться свыше, это родиться с небес, сверху, так? Ведь от Бога. 하나님의 성품, 새로운 성품을 가지게 돼 И 있어요. поэтому у тебя будут вот эти новые качества, Божьи качества. 그러니까 거듭나기 전에는 없었던 게 생기는 То есть 거예요. возникает, у тебя будет то, чего не было до рождения свыше. 새로운 성품입니다. Это новые качества. 그래서 원래 죄송합니다. 성경이 그렇게 말하고 있는데 Извините, вот Библия так говорит. 구원받기 전에는 개나 돼지였다 그 말이에요. То есть до спасения мы были как псы, как свиньи. 그러니까 Да? 개의 성품이 나오고 돼지의 성품이 То 나왔는데 есть проявлялись вот эти качества, присущие псам, свиньям. 거듭난다는 것은 Но родиться свыше, 개나 돼지가 양으로 태어나는 это 거예요. когда означает, что вот перерождается, идет перерождение вот этих псов и свиней в овец. 과학적으로는 설명할 길이 없어요. Конечно, научно это невозможно объяснить. 이거 기적이에요. Это просто чудо. 이제 뭐가 나와요? И поэтому что будет исходить от этого человека? 개나 돼지의 성품이 나오는 게 아니에요. уже- 양의 성품이 나온다니까요. Больше не будет эти качества псов и свиней, все теперь качества овцы будут. 사람들은 기적 보기를 Овец. 좋아하는데 Вот людям нравится видеть чудеса какие-то. 거듭난 것보다 더 큰 기적이 어디가 Но где 있어요? найдете еще больше чуда, чем чудо рождения свыше? 내 입에서 하나님이라는 소리가 자연스럽게 나오고 Когда само собой из моих уст будут исходить слова, связанные с Богом, 내 손이 성경을 붙잡는다. и мои руки будут держаться за Библию. 거듭나기 전에 나는 그런 사람 Я не 아니었거든요. был таким человеком до рождения. 사람을 И 만나면 когда встречаюсь с людьми, 예수 그리스도에 대해서 성경에 대해서 말하고 싶어져요. 입이 가려워서 견딜 수가 ты не можешь 없어요. уже молчать, да, так чешется, хочется сказать, уста чешется, хочется сказать о Боге. 한마디도 안 하고 헤어지면 А когда ничего не сказал, ты расстался с этим 양심에 человеком. 가책이 생긴다니까요. И тогда у тебя возникает угрызение совести. 원래 우리가 그런 사람이었습니까? А что раньше мы тоже были 우리는 такими? 그런 사람이 아니었어요. Мы не были такими раньше. 양의 성품. То есть вот эти качества овец. 비둘기하고 까마귀는 본성이 То 다릅니다. есть по натуре отличаются вот голуби от ворон, да? 홍수 이후에 까마귀 보내니까요. Когда после потопа Ной отпустил ворона, 까마귀는 안 돌아와요. ворон так не возвратился. Почему? 세상에 시체 많거든요. 먹을 것 Ему 많거든요. некогда было, да, он там возился с этими трупами, которые валялись в этом мире. 근데 비둘기는요. А вот если взять голубя, 창을 열고 보냈더니 открыл окно, Ной 발을 выпустил. 접촉할 것을 찾지 못하고 То 다시 есть 돌아왔다 그 его 말이에요. ноги, то есть ноги вот этого голубя не могли найти покоя на этой земле, поэтому он вернулся. 그리스도인은 세상에서 안식하지 못합니다. Поэтому христиане, находясь в этом мире, не могут находиться в 우리가 이 покое. 세상에 살지만 Мы живем в этом мире, 그 어디에서도 평안함을 찾을 수 но 없습니다. в этом мире нигде мы не можем найти мир и 우리는 покой. 마치 비둘기와 같은 И поэтому 거예요. подобно как раз этому голубю. 방주 안으로 다시 들어오는 거예요. Нам остается ничего, как войти в этот ковчег. 그러니까 교회가 가장 평안한 곳이 되는 Поэтому 거예요. именно церковь является самым 거기에 내 기쁨이 있는 거예요. спокойным местом. Здесь есть радость моя. 왜 그러는지는 몰라도 Я не понимаю, почему так. 바쁜 세상 속에 살다가 교회 안에 딱 앉았을 때 비로소 마음의 평안함이 Но когда 찾아와요. в этом спешном, занятом мире ты, да, вот ты жил, потом приходишь в церковь, тебе же спокойно, хорошо на душе. 본성, 새로운 본성 때문에 그러는 거예요. Наверное, из-за этих новых качеств. 여러분, 파리는요. Если взять 파리는 더러운 곳으로 муху, 가요. она ищет всегда скверно грязных мест. 벌은 꽃 있는 곳으로만 갑니다. А пчела, она ищет цветки. 자, 벌도요. цветы. 말벌이 있어요. 큰 거 А вот если 말벌. взять вот такой род пчел, есть такие оса, 이거, осы 이 есть. 벌은요. 꿀을 모으지를 А 못해요. осы не могут собирать мед. 근데 작은 꿀벌만 꿀을 Но если взять 모아요. маленькие вот эти вот пчелы, да, медовые, они вот как раз приносят мед. 그만큼 본성의 차이가 있어요. Есть, поэтому так мы видим разницу, да, 왜 между 그런- их натурами. 작은 곤충들이라도 하나님이 그런 차이를 가지고 Вот 만드셨을까? почему Бог, да, вот сотворил даже маленькое насекомое, да,
придав им такие качества. 거듭나는 것을 설명하고 있는 Наверное, 겁니다. через это, чтобы объяснить, что такое родиться свыше. 여러분, 거듭나야지만 Вы знаете, только нужно родиться свыше. 비로소 하나님의 말씀을 사모하게 돼 И тогда 있다니까요. ты начинаешь любить Слово Божие. 그 전에 관심을 가지고 읽어봐도요. А до этого вроде бы ты интересовался, читал, 오래 가지 못해요. но долго не протянешь. 그런데요. Но 거듭나면 после рождения свыше 이 말씀을 사모해요. ты жаждешь этого слова. 알고 싶고 Хочется 듣고 узнать 싶고 больше, 보고 싶고 услышать, почитать где-то еще больше. 책하고 원수였던 사람도요. Вот человек, который был врагом любой литературе, книги, да, чтению, 거듭나면은 성경하고 친구가 되는 거예요. после рождения свыше дружит уже с Библией. 왜 그럴까요? Почему? 새로운 본성 때문에 그래요. Опять из-за 새로운 новой 본성. натуры. 그러니까 거듭나지 않은 사람은요. Поэтому, если кто не родился свыше, 거듭난 척은 해요. будет делать вид, что он 그러니까 родился. 성경도 붙잡고요. Будет держаться и за 읽고 Библию, 이렇게 하는데요. читает вроде бы. 깨달아지는 것도 없고 Но ничего не познает, не 끝까지 разумеет. 못 갑니다. 끝까지 И 못 до 가. конца он не дойдет. 왜? 새 본성이 없거든요. Почему? Потому что нет этой новой натуры у него. 그래서 거듭나야 하나님 말씀 사모하고 Именно родившись свыше, человек будет искать Слово Божьего. 성경이 꿀 같다는 것을 비로소 любви. 체험하게 되는 И 거예요. впервые он испытает на себе, что Библия – это как мед. 그 다음에 Затем, 거듭난 사람은요 새로운 모임을 갖도록 되어 있습니다. рожденный человек свыше, да, будет находиться в новом собрании. 여기 시편 87편에서 Вот в 86-м псалме. 이 무리 속에 누가 속하는지 한번 봐요. Давайте посмотрим, кто же относится к этому народу. 이스라엘이 어떻게 애굽하고 바벨론하고 같이 하냐고요. Как Израиль мог существовать с Египтом, Вавилоном? 어떻게 두로하고 블레셋하고 같이 하냐고요. Либо как мог находиться вместе с Тиром и Эфиопией? 원래 원수였는데 Ведь были врагами когда-то. 거듭났기 때문에 그게 가능한 Но это 거예요. возможно благодаря рождению свыше людей. 가끔 교회에서요. Иногда в церкви. 저 깡패하고 내가 어떻게 같이 교제하냐고요. Говорят, как я могу общаться с этим бандитом, говорят. 그런 생각 안 У вас 해보셨어요? были такие мысли? 전에 아주 나쁜 Я точно 사람이었는데 знаю, что он когда-то был бандитом, плохим человеком. 어느새 И тут вдруг 형제님, 자매님 하면서 아주 가까이 교제한단 и 말이에요. надо мне с ним общаться и говорить ему брат или сестра. Там. 과거에 거듭나지 않았다면 Вот если бы раньше этот человек не родился свыше, 저 반짓들, 저 사기꾼하고 내가 같이 입을 섞을 리가 없잖아요. сказал бы, да, я не буду общаться с этим бандитом там, или мошенником, аферистом. 내가 так ли? 거듭나지 않아서 저 사람하고는 절대로 가까이 안 한다고 하는 사람도 있을 수 Да, 있어요. можно допустить, что если не родился свыше, скажу, что я не буду с ним никогда общаться. 그렇지 않습니까? Разве не так? 근데 우리 지금 어때요? Но теперь как у нас? 과거에 우리가 무엇이었든지 Вот 간에 кем бы мы ни были раньше, 거듭났기 때문에 из-за этого рождения свыше, 교제할 수 있고 мы можем общаться со всеми, 함께 공동체 안에 있을 수 있는 вместе 거잖아요. находиться в этой церкви. 그래서 여기 시편 87편에도 Поэтому в 86-м псалме 그 원수인 라합도 바벨론도 여기서 났다 저기서 났다 다 같이 있는 거예요. 새로운 все 모임. вместе уже находятся, да, и прорав, и Вавилон, и филистимляне, и так далее, скажут, что такие-то они родились там. 그리고 다섯 번째로요. И в-пятых, 거듭난 사람은 рожденный свыше, 거기 3절에 있는 것처럼 как написано в 3 стихе, 하나님의 성이여 너를 가리켜 영광스럽다 말한다 그랬잖아요. скажет, славно возвещается о тебе град Божий. 구약 시대에 하나님의 역사는 에루살렘은 영광스러운 곳이었습니다. В ветхозаветное время Божий город Иерусалим был славным городом, 우리 시대에는요. а в наше время 주님이 역사하는 곳 교회는 영광스러운 церковь, 곳이에요. где есть действие Бога, это и есть славное место. 그래서 그리스도인들은 주님이 역사하는 곳을 매우 영광스럽게 생각하도록 되어 있습니다. Поэтому христиане очень ценят, очень славным для них является место, где есть действие Бога. 자, 이렇게 분명한 차이를 가지고 있어요. Вот здесь четкую разницу мы видим. 그리고 이 시편에서 И в этом псалме 거기서 난 사람들이 있다고 했잖아요. сказано, что есть такие-то люди, которые родились там-то. 주님 앞에 이름이 등록된 사람이 있다고 했지요. Сказано, что есть люди переписи перед Богом. 복된 사람입니다. Это благословенные люди. 그들이 정말로 적어요, 너무. Но, к сожалению, очень мало таких людей. 근데 그들은 정말로 주님을 압니다. Но они действительно знающие Бога. 주 안에서 정말로 기뻐하고 И они 즐거워합니다. действительно, Господи, радуются, поют и играют. 새로운 성품을 받았기 때문에 Потому что приняли новые качества. 그들은 서로 사랑할 수밖에 없어요. Им ничего не остается, как любить друг друга. 그리스도인들이 모이는 것을 영광스럽게 Для 생각합니다. них это славно собираться там, где собираются христиане. 나를 거듭나게 한 이 복음을 다른 사람들에게 말해주기를 간절히 원하는 Они 거예요. искренне хотят поделиться с благой вестью, благодаря чему он сам получил спасение. 사마리아 여인이 사마리안ка. 예수님을 만나서 구원을 받았습니다. Встретившись с Иисусом, получила спасение.
спасения. 내가 메시아를 만났다. 물동이 버려두고 동네에 가가지고 Она 외치잖아요. оставила водоносы, пошла в селение и кричала: «Подите, я встретилась с Мессией». 성경에서 예수님을 만나서 Посмотрите. 치유를 받거나 구원받은 사람들 특징이 뭐냐면 Ведь особенность людей, которые получили исцеление, допустим, да, над которыми Иисус совершил чудеса, какое было? 자기에게 된 일을 아는 особенность. 사람들에게 가서 전부 다 말하고 있는 거예요. Они пошли и дальше рассказывали людям, что произошло с ними. Ведь 12 제자도 보냈고 Он отправил 12 учеников, 온 성내에 다 전파한 거예요. и они проповедовали по всем селениям. 한 사람이 구원받으면 어떻게 합니까? Поэтому, когда человек один получает спасение, что дальше? 여러분 제일 먼저 구원받고 무슨 일 하셨어요? Вот что касается вас, вы, получив спасение, прежде всего, что делали? 자기 집으로 가서 전해요. 자기 В 집으로. семье своей благовествовали, да? 그다음에 자기 동네로 가서 Затем 전해요. идете в свое селение, 자기 아는 사람들한테 전해요. своим знакомым 입 проповедовали. 다물고 있을 수가 없어요. Невозможно ведь сидеть и молчать. 주님 만난 사람들의 경험입니다, 이게. Это опыт людей, которые воочию встретились с Господом. 주님 얘기할 거예요. Будут говорить о Господе. 일상적으로 다른 얘기를 하고 있지만 Конечно, будут говорить об обыденных вещах также. 기회를 보는 거잖아요, Но они 기회를. же смотрят, улавливать шанс. 언제 예수님 Когда 얘기할까? же мне заговорить об Иисусе? 언제 구원 얘기할까? Когда заговорю о спасении? 끊임없이 기회를 엿보는 То есть без 거잖아요. конца он ищет шанс. 이거 누가 가르쳐서 그런 거 И 아니에요. никто его не учит этому. 주님 만난 사람은 그렇습니다. Человек, встретившийся с Господом, вот так и поступает. 믿는 고로 말할 수밖에 없어요. То есть ему ничего не остается говорить, как по вере говорить. 내가 Да? 구원을 받았어요. 거듭났어요. Вот я получил спасение, родился 근데 свыше, 입을 벌린 적이 но 없어요. никогда не открывал рот свой. 이상하잖아요. Странно тогда. 입을 벌린 적이 없는 건 이상한 거예요. Странно, когда человек так и не открыл своего рта. 시편 65편 16절. 65-й Псалом, 16 стих. Псалом 65, стих 16. Страница 598. Читаем. «Придите, послушайте, все боящиеся Бога, и я возвещу вам, что сотворил Он для души моей». 자, 이것이 그리스도인의 마음이에요. Вот такое сердце у христиан. 다 와서 들으라. «Придите все, послушайте, 하나님이 내 영혼을 위해서 행하신 일을 내가 선포하리로다. и я возвещу вам, что сотворил Он для души моей». 시편 70편에 보면은요. В 70-м псалме 내가 주의 의만 진술하겠다 이렇게 말합니다. он говорит, что я буду излагать только о правде Божией. 자, 우리가 해야 될 일은요. 이제 Поэтому теперь, что мы должны делать? 내가 틀림없이 거듭났다면 Если я точно считаю себя спасенным, рожденным свыше, 나를 통해서 주님이 하시고자 하는 일이 있을 거예요. ведь я должен понимать, что у Бога есть свой план. Он хочет что-то сделать через меня. 그 중에 공통된 것이 한 가지가 И есть 있는데 что-то общее среди всего этого. 때를 얻든지 못 얻든지 что 복음을 전하는 거예요. Во время или не во время, есть время или нет, ты 우리는 благовествуешь. 살아있는 동안에 Поэтому пока мы живы, 이 사명을 반드시 이루고 주님을 만나야 мы 됩니다. должны обязательно исполнить при жизни эту миссию, потом встретиться с Господом. 지금 만족하지 마세요. Не будем довольствоваться нынешним. 내가 속한 나라 사람들 Вот если я принадлежу к одной этой стране, чтобы все люди этой страны, 우리는 기억코 그들이 구원받는 Да. 것을 봐야 мы 됩니다. должны, тем не менее, должны увидеть, как они получили спасение. 여러분 전도하라고 해서 전도하는 거 아니잖아요. Мы же благовествуем не от того, что нас заставляют благовествовать, так ведь? 그리스도인은 전도하지 않으면 견딜 수 없기 Просто 때문에 전도하는 Христианин 거예요. почему благовествует? Потому что ему не втерпешь, он не может не благовествовать. 에레미야 성경 20장 9절. Иеремия 29. Книга Иеремии, 20 глава, 9 стих. Страница 757. 예, 9절. Читаем 9 стих. «И подумал я, не буду я напоминать о нем, и не буду более говорить во имя его. Но было в сердце моем, как бы горящий огонь, заключенный в костях моих, и я истомился, удерживая его, и не мог». 에레미야는 감당하기 어려운 사역을 맡았어요. То есть Иеремии было такое поручено такое сложное служение, с которым было очень тяжело справиться. 입을 벌려서 말하기만 하면은 모욕을 받습니다. Как только он открывал уста, говорил, люди издевались над ним.
그래서 내가 다시는 여호와의 이름으로 말 안 하겠단 И 말이에요. он подумал, больше не буду говорить об имени и Господа. 근데 곧 어떻게 돼요? А потом тут же что стало с 마음 ним? 한가운데가 불 붙는 것 Он 같아서 говорит, как бы горящий огонь был в сердце моем. 답답해서 견딜 수가 없다는 거 이 Ему 말을 было 하지 тяжко, 않으면 он не мог не сказать эти слова. 그리스도인은 틀림없이 이 경험이 있습니다. Поэтому христиане должны пройти через этот опыт, пережить. 모든 거듭난 사람은 틀림없이 이와 같은 경험이 Если все 있습니다. спасенные люди, они точно должны пройти через этот опыт также. 내 마음은 그렇지 않다고요? А у меня не было этого в сердце. 다른 동네 사람인가 보죠. Значит, это человек не этого села или города. 주님 동네 사람들은요 틀림없이 이걸 Потому что 경험해요. люди из селений, где есть Господь, точно переживают это. 강하든 약하든 정도의 차이는 있을지 몰라도 Конечно, есть только степень есть, да, благовествования. Это сильно ты благовествовал, либо слабо. 자, 물고기가 태어나자마자 Но как только икринка, да, из икринки 헤엄칩니다. появляется рыбешка, она тут же начинает плавать. 그건 본성이에요. Но это же особенность этого малька, так? ведь? 물고기가 태어나자마자 헤엄치는 것처럼 Вот так же, как мальки зарождается, тут же начинает плавать, 거듭난 사람은 также рожденный свыше человек, 거듭나자마자 как 복음 전하기 только 시작해요. рождается свыше, начинает благовествовать. 뭘 가르쳐서 그렇게 하는 게 И он 아니에요. делает не от того, что его научили этому. 본성입니다. 새로운 Это 본성. просто, говорит, это натура, 그렇죠. качество, говорят, 우리의 новые. 인생이 얼마만큼 남았는지 아무도 몰라요. Никто из нас не знает, сколько нам еще останется, 주님이 осталось 언제 жить. 올지 아무도 모르지만 никто не 가깝다는 знает 것은 느껴집니다. Дня пришествия Господа второго, да, но мы понимаем, что приближается это 자, пришествие. 그러면 우리에게 주어진 시간이 귀중해지는데 Поэтому мы должны ценить данное нам время. 이 모스크바 교회 속에서도요. Поэтому внутри Московской церкви 복음에 참여해야 됩니다. мы должны быть соучастниками благовестия. 그래서 여기서 저기서 우리가 듣고 싶은 소리가 И вот 있잖아요. мы же хотим все равно услышать весть, да, там, оттуда, отсюда, 여기서도 났다. что и там он родился, 저기서도 났다. и там кто-то 그런 родился. 교제가 가득한 날을 우리가 꿈꿔야 То есть мы 됩니다. должны мечтать о том, чтобы было вот такое общение как раз из этих рожденных людей. 아무 생각 없이 살면 안 됩니다. Перестаньте жить бездумно уже. 우리는 동일한 꿈이 있어. У 동일한 нас у 꿈. всех есть одна и та же мечта. 집안에서 가장 기쁜 일은 아이가 태어나는 거잖아요. Вот самая благая, радостная весть, когда ребенок рождается где-то, да? 교회에서 가장 기쁜 일이 Поэтому 뭐겠어요? в церкви самая радостная весть, и что 한 будет? 사람 한 사람이 거듭났다는 얘기를 들을 때 Что когда мы слышим весть, что там-то родился человек, то свыше от Бога, 사람인 우리에게도 기쁨인데 если эта радость не только для нас, 하나님의 людей, 기쁨은 얼마나 а тем 크겠느냐 그 более будет 말이에요. большая радость для Бога. ведь. 그래서 적극적으로 복음에 참여하시기 Поэтому давайте 바랍니다. активно участвовать в деле благовестия. 교회는 복음을 전하기 위한 계획들을 가지고 В 있습니다. каждой церкви есть свои планы насчет благовестия. 더러는 우리가 함께 복음을 전하기도 하고 Бывает, что мы вместе, да, благовествуем. 더러는 개인적으로 복음을 전하기도 Иногда 합니다. каждый по отдельности кому-то благовествует. 어느 쪽으로든지 간에요. Но в любом случае, 시간과 물질과 마음을 들이셔야 давайте 됩니다. будем жертвовать, да, вкладывать время, 우리가 материальные средства. 기어코 그런 거듭난 소식들을 계속해서 들어야만 되는 В 거예요. конце концов, мы должны услышать эту радостную весть о рождении свыше кого-то. 주저앉아서 우리로만 만족하면 절대 안 Не 됩니다. нужно просто сидеть тут и довольствоваться собою, ни в коем случае. 복음에 참여하는 것보다 더 영광스러운 인생은 없습니다. Самое славное в жизни человека быть причастниками благовестия. 그것이 가장 복된 삶이 Это 됩니다. самая благословенная жизнь. 우리 모두가 그런 주님의 삶으로 초대를 받은 거예요. Вот для этого Господь Бог пригласил нас всех в эту 우리의 жизнь. 사명이고 소명을 잊지 않았으면 Поэтому давайте не 좋겠습니다. забывать о своей миссии, о своем призвании. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희들 구원하시고 주님의 교회 가운데 두심을 Спасибо, 감사합니다. Господь, что дал нам спасение и поместил нас в церкви Твоей Божией. 주님의 뜻에 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы всегда жили в послушании Слову Твоему. 입술과 저희의 행위로 주님의 복음을 끝까지 증거하도록 붙잡아 주시옵소서. Храни нас, Господь, держи нас, чтобы мы устами, делами без конца свидетельствовали о Тебе, 이 교회를 благовествовали. 통해서 더 많은 사람이 거듭날 수 있도록 우리 가운데 역사해 주시옵소서. Действуй, Господь, среди нас, чтобы через эту церковь как можно больше людей получили спасение. 그 복음의 역사에 저희를 또한 귀하게 사용하여 А для этого нас 주시옵소서. драгоценным образом используй, Господь. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 참.